사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец наш, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 하나님의 은혜로 구원 얻은 저희들 또 한자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고토록 인도해 주셔서 Мы 감사합니다. благодарим, Господь, что Ты нас, спасенных, благодаря Твоей благодати Божией, собрал нас здесь для того, чтобы мы могли разбирать Слово Твое Божие. 저희에게 필요한 말씀을 마음에 새기고 하나님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И также дай Твою благодать, чтобы мы могли отложить Твои слова, Господи, чтобы мы могли жить только для славы Твоей. 오늘 이 시간 주 성령께서 온전히 주장해 И 주시옵소서. просим, чтобы Духом Святым Ты полностью руководил нами сегодня. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во 기도드립니다. имя искупившего и ныне живого нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 고린도 전서 1 Коринфянам, 6장입니다. 6 глава. 고린도 전서 6장 9절부터 С 9 стиха 20절까지입니다. и до конца. 조금 대표로 좀 읽어 주시죠. С 9 и до конца. Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют? Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи, ни малаки, ни мужеложники, ни воры, ни лихаимцы, ни пьяницы, ни злоречивые, ни хищники Царство Божие не наследуют. И такими были некоторые из вас, но омылись, но осветились, но оправдались именем Господа нашего Иисуса Христа и Духом Бога нашего. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Пища для чрева и чрево для пищи, но Бог уничтожит и то, и другое. Тело же не для блуда, но для Господа, и Господь для тела. Бог воскресил Господа, воскресит и нас силою Своею. Разве не знаете, что тела ваши суть члены Христовы? Итак, отниму ли члены у Христа, чтобы сделать их членами блудницы? Да не будет. Или не знаете, что совокупляющийся с блудницей становится одно тело с нею? Ибо сказано, два будут одна плоть, а соединяющийся с Господом есть один дух с Господом. Бегайте блуда, всякий грех, какой делает человек, есть вне тела, а блудник грешит против собственного тела. Не знаете ли, что тела ваши суть храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Ибо вы куплены дорогою ценою. Посему прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые суть Божия. 기억하실지 모르겠는데 저희가 마지막으로 고린도전서 6장 전체가 무슨 내용인가를 한번 살펴봤습니다. А я не знаю, помните вы или нет, но на последнем занятии я помню, сделал общий обзор всей 6 главы. 그래서 오늘 우리가 읽었던 본문은 그냥 스쳐서 넘어 지나갈 수 있는 곳이기도 하지만 Конечно, содержание, которое мы прочитали, мы можем так прочитать и пройти мимо, пойти дальше. 하나하나 구절을 살펴보면은 저희에게 굉장히 중요한 진술들이 담겨 있습니다. Но если рассматривать каждый стих, то мы видим, что там на самом деле есть очень глубокое и важное содержание для нас. 고린도는 방탕하고 타락한 Ведь 도시였잖아요. город Коринф был таким распутным городом, да? 그런데 Падшим, можно 거기 сказать. 구원받은 사람들이 생기고 마침내 교회가 세워졌죠. Но там возникли спасенные люди, и, наконец, возникла церковь. 그런데 워낙 방탕한 도시였기 때문에 옛날 습관 때문에 구원을 받았지만 여전히 문제가 많았어요. Но из-за такого сильного распутства, да, хоть и люди получили спасение, в общем, церкви из-за этого было очень много проблем. 바울은 그들을 책망하고 교훈하고 바로 잡으려고 노력했죠. То есть Павел обличал их, да, хотел научить чему-то, хотел их исправить. 그래서 그들이 얻은 구원이 무엇인가를 올바로 이해하도록 돕고 싶어 했던 겁니다. То есть Павел хотел помочь им, да, чтобы они правильно поняли, что
за спасение они получили. 그래서 이 말씀, 우리가 읽었던 말씀은 경고임과 동시에 주님의 영광을 위해서 살아야 된다는 것을 말하고 있습니다. И поэтому в этом, то, что мы прочитали, там говорится не только о предупреждении, но и также наущении, чтобы, наставлении, чтобы люди все же жили для славы Божьей. 여기 9절의 첫 번째 문장 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем 9 стих, начало 9 стих. 첫 번째 문장은요. Первое предложение только. Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют? 이거는 변치 않는 사실입니다. А это на самом деле неизменный факт, 자, 불의한 자는 что неправедные 하나님 나라를 유업으로 받지 Царство Божие не 못한다. наследуют. 이건 바꿀 수 없어요. То есть это нельзя поменять, эту истину. 그러면 불의한 자가 누구인가 우리는 명확하게 해야 됩니다. Но мы должны четко разобраться, кто же такие неправедные. 의인이 되지 않은 자를 얘기하는 겁니다. Речь идет о тех людях, которые не стали праведными, 뭐 구원받지 않은 자, 거듭나지 아니한 자, не спасенные, не рожденные свыше. 결단코 하나님의 나라에 들어가지 То есть они 못합니다. никогда не войдут в Царство Божие. 산상수훈 첫 번째 복 기억하시죠? Вы помните, о каком первом благе говорится на горной проповеди? 심령이 가난한 자가 복이 Что 있다. блаженны нищие духом, да? 심령이 가난하다. 꼭 있어야 되는 게 없는 То есть 거예요. нищие духом, это говорит о том, что они должны иметь то, обязательно то, чего у них нет сейчас. 인간의 영적인 가난이 뭐죠? В чем заключается вот эта духовная нищета человека? 하나님의 의가 없는 Что 거예요. у них отсутствует Божья 그러니까 правда. 하나님의 의가 없으면 무조건 성경은 불의한 자다 이렇게 말합니다. Когда у человека нет этой правды Божьей, Библия, безусловно, говорит о том, что это неправедные люди. 그래서 심령이 가난한 자에게 하나님의 의가 무엇인가 알게 하시고 그들에게 천국의 복을 주시는 것이 그 첫 번째 말씀이잖아요. И поэтому в первом начале говорится о том, что такое быть нищим духом, да, и какое благо человек может получить, что для этого нужно. 그래서 이거 굉장히 중요한 명제예요. 성경 전체에서. Это можно сказать, что это очень важнейшая тема во всей Библии. 불의한 자는 하나님의 나라를 유업으로 받지 못한다. Что неправедно Царство Божие не наследует. 자, 그럼 제일 먼저 누구를 공격하겠습니까? 이 말은 Вот эти первые слова на кого прежде всего нападают? 죄를 가지고도 천국에 들어갈 수 있다고 생각하는 것은 스스로 속는 거예요. Но когда люди считают, что имея грехи, тем не менее ты можешь войти в Царство Божие, они тем самым обманывают себя. 그러니까 구원을 받았으면 죄를 지어도 천국 간다 이렇게 생각하는 거 있잖아요. Когда люди думают, рассуждают так, да, что если я получил спасение, но буду грешить, все равно войду в Царство, 아무 문제 없다고 что 생각하는 거. никаких проблем нет. Когда так рассуждают. 그러한 생각 자체가 큰 문제입니다. Вообще, сама такая мысль, да, представляет огромную проблему. 그런 생각을 가진 사람이 과연 구원받은 사람일까? Вот люди так размышляющие, можно ли сказать, что они на самом деле спасенные? 구원받지 않은 사람일 겁니다. Скорее всего, не спасенные 성경이 люди. 이것을 일관되게 얘기합니다. И Библия об этом последовательно говорит, 불의한 자가 하나님 나라에 들어가지 못한다. что неправедные не смогут войти в Царство Божие. 어떤 죄든지 그 문제를 해결하지 않고는 천국에 들어갈 수 И 없습니다. пока ты не решишь эту проблему, да, вот с любым грехом, ты не сможешь войти в Царство Божие. 사람들은 속이기도 하고 또 속기도 하며 살아요. Вот люди бывают обманывают кого-то, сами бывают обмануты, живут так. 속으면 결과가 비참하고 손해가 나잖아요. Но когда ты обманываешь кого-то, да, то результат очень несчастный, ты несешь большой урон. 근데 인생에서 가장 크게 속는 게 뭘까요? Но как вы думаете, что является самым большим обманом в жизни человека? 죄를 가지고 천국에 들어갈 수 있다고 생각하는 사람들. Когда человек думает, что имея грехи, ты войдешь в Царство 자, Небесное. 여기 이제 9절 이하에 보면은 여러 가지 죄들을 언급을 하고 있잖아요. В 9 стихе и далее там перечисляются разные грехи. 자, 이런 사람들은 하나님의 나라를 유업으로 받지 못한다. 분명하게 10절에 이렇게 돼 В 있잖아요. 10 стихе четко написано, что вот эти люди, да, Царство Божие не 자, наследуют. 이렇게 생각하면 돼요. Давайте вот так рассуждать. 죄인인데 회개치 않고 복음을 안 믿는 사람은 당연히 하나님 나라에 들어가지 못하지요. Если человек грешный, да, не верует в благую весть, да, естественно, он не сможет войти в Царство Небесное. 또 한 가지는 А еще одно, 자, 구원을 받았다고 스스로 생각을 해요. когда сам человек думает, что он спасенный, 그런데 여기 언급한 이런 죄들을 가지고 있어요. но имеет вот эти грехи, перечисленные тут.
이 사람은 어떻게 될까요? А что будет с таким человеком? 구원의 시험이 필요해요. То есть требуется, надо проверить, да, его 어떻게 спасение. 해요? А каким образом проверить? 이런 죄를 범죄했다는 사실을 알고 여기에서 돌이키는데 성공할 것이냐, 성공하지 않느냐. Если он согрешил, да, вот этим грехам перечислен тут, да, и вот для того, чтобы обратиться к Богу, он в этом плане он преуспел или нет? 성공하지 못한 사람은 Если человек не преуспел, не смог обратиться к Богу опять, 무슨 얘기를 해도 구원받지 않은 거예요. то что бы он ни говорил, это не спасенный. 그러니까 구원받은 사람이 죄를 지었을 때에 А когда уже спасенный человек согрешит, да, 특히 지금 여기 언급된 이런 죄를 지었을 때 особенно вот этими грехами, перечисленными тут, 1차적으로 할 일이 то 뭐예요? есть прежде всего, что он должен делать? 내가 정말로 구원받았다라는 그 결정을 보류하는 거예요. То есть 뒤로 вот это 미뤄둬야 решение, 돼요. да, что он получил спасение, он должен этот вопрос еще пока что отложить назад. 왜요? Почему? 이 죄를 과연 이겨내느냐 하는 문제가 뒤따라 와야 됩니다. Потому что тут должен быть следующий вопрос, да, он может ли он преодолеть вот эти вот грехи, он преуспевает ли? 여기서 빠져나오지 못하면서 А когда человек не может выйти из этой ямы, будем так говорить, 구원받았다라고 하는 생각은 거짓된 и 생각입니다. когда он считает, что он спасен, это просто ложная мысль. 그래서 구원받지 않은 것도 문제인데 Проблема в том, что он не спасен, это раз. 구원받았다고 하면서 범죄했는데 그 죄를 주님 앞에서 처리하지 못하고 이겨내지 못하는 거 있잖아요. Но он 끝까지 понимает, что 붙잡고 он 가는 거. грешит, но так и не может решить эту проблему перед Богом и держится до конца за эти грехи, они у него не уходят. 하나님 на라에 들어가지 못한다는 게 성경의 가르침입니다. То есть, поэтому Библия учит, что в Царство Божие он не войдет. 이런 사람들이 적지 않아요. И немало таких людей. 그래서 우리 삶은 우리 삶으로 내 구원의 문제를 확실하게 증명할 수가 있는 겁니다. Поэтому мы должны в своей жизни так четко уметь доказать, что я спасен человек. 이런 것들을 그 가볍게 여기면 안 되죠. И нельзя, конечно, легкомысленно относиться к этому. 그래서 죄를 가지고는 결단코 하나님 나라에 들어가지 못한다. То есть, имея грехи, ты никогда не войдешь в Царство Божие. 죄를 가지고 들어오지 못하도록 하기 위해서 하나님께서 우리에게 회개와 자백이라는 수단을 Для того, 주셨잖아요. чтобы человек не вошел в Царство Божие с грехами, поэтому Бог дал нам такие способы, как вот это покаяние, и исповедь перед Богом. 하나님이 주신 이러한 수단을 죽는 날까지 잘 사용하는 것이 그리스도인이에요. Поэтому христиане должны уметь до конца своей жизни хорошо использовать вот эти методы. 다른 말로 하면 Другими словами, 구원받을 때 내가 회개했어요. вот во время получения спасения я покаялся. 이건 인생에 한 번이라고 Для 얘기합니다. получения спасения один раз это происходит в 내가 жизни. 정말로 회개했다는 증거가 뭐예요? Но что является доказательством, что я действительно покаялся, 죽는 날까지 когда до дня своей смерти 지속적으로 하나님 앞에서 회개하는 생활을 하는 거예요. я продолжительно, постоянно буду перед Богом каяться, да, в своих грехах. 죄에 대해서 그리스도인은 매우 민감해요. То есть христиане должны быть очень чувствительными насчет грехов своих. 그래서 지속적인 회개가 뒤따라오지 않는 사람, Но если вот эти продолжительные покаяния перед Богом своих согрешений, они отсутствуют, 복음을 안다고 해서 구원받았다고 말하면은 곤란합니다. поэтому то, что он знает только Евангелие, поэтому спасенный, да, если вот так вот утверждает, ну, это, в общем, проблематично. 뭐 적어도 우리 러시아에서는 По крайней мере, в России 복음을 안다, 믿는다, 이걸로 구원을 받았다고 말하기에는 충분치 않아요. все же недостаточно, да, говорить, что я уверовал в Евангелие, и поэтому считаю себя спасенным. 그건 틀림없는 사실이지만은 Это да, это неизменный факт, 우리는 어떤 시대에 살고 있느냐? но нужно понять, какое время мы живем сейчас. 자기가 얻었다는 그 구원을 검증하는 시대에 살고 있는 Ведь 거예요. мы живем в то время, когда можно легко проверить, да, вот твое спасение, о котором ты утверждаешь. 그래서 지속적으로 회개하는 삶을 살고 있느냐를 물어야 됩니다. Поэтому нужно спросить, вот продолжительное время я каюсь перед Богом, есть у меня покаяние в своих грехах? 이거를 우리 생활로 가져와 봐요. Вот давайте применим это в своей жизни. 하루를 살았습니다. Мы прожили один день, 저녁 시간에 в вечернее время, 주님 앞에 무릎 꿇습니다. мы преклоняем колени перед 뭘 Богом. 하죠 그때? Что мы делаем в это время? 1차적으로 해야 되는 게 뭐예요? В первую очередь, 1차적으로. что мы должны делать? 하루를 돌아보면서 하나님 앞에서 거룩하지 않게 산 것들이 있는지
Оглядываемся на свою жизнь, мы смотрим, может быть, не было святости в каких-то моментах нашей жизни в этот 혹은 день. 부정한 생각이 나를 내 하루를 붙잡고 있었던 건 아닌지 А может быть, какие-то нечистые мысли держали меня в этот день. 실제적으로 И реально, 입술과 устами, 눈빛과 глазами, 손과 발로 실제로 руками, ногами. 범죄했는가 Может, действительно мы и грешили. 이런 것들을 우리가 돌아보는 시간이잖아요. То есть в это время мы 일차적으로 прежде всего оглядываемся на себя в этом плане. 이것이 구원받은 사람의 일상의 삶인 거예요. То есть это ежедневно обыденная жизнь спасенного человека. 이걸 가볍게 여기는 사람은 А человек, который легкомысленно относится к этому, 무슨 얘기를 해도 주님 앞에서 구별되어 살아가는 사람이 아닙니다. то что бы он ни говорил, да, не можем сказать, что этот человек живет отделенной жизнью перед Богом. 우리는 여전히 연약한 육체 가운데서 살기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что мы все так же имеем свою немощную плоть и живем с этой плотью. 어떤 사람들이 우리를 공격합니다. Кто-то может нападать на нас. 구원받을 때 한 번 회개하면 Если один раз мы покаялись для получения спасения, 다시 죄를 지어도 아무 문제가 없다고 가르친다. вот учат, что можно спокойно грешить, никаких проблем не будет дальше. 그렇게 가르치면 이단이에요. Это же ересь, когда вот так учат. 그 지옥 가는 거예요. 그렇게 가르치거나 그렇게 그걸 믿으면 Если вот так вот учат, если тем более ты поверишь в это, идешь в ад. 죄를 가지고는 결단코 하나님 나라에 들어갈 수 없다. 이게 성경의 가르침이에요. Ведь библейское учение говорит о том, что с грехами ты никогда не войдешь в Царство Божие. 우리가 어디에서 흐트러졌든지 간에 Где бы мы там, где-то там отступились, 적어도 저녁 시간에는 반드시 그날 하루를 돌아보는 시간을 가져야 되는 게 필요합니다. ну, по крайней мере, вечером обязательно мы должны уделить время на то, чтобы преклонить колени и оглянуться на себя, как мы прожили этот день. 정말 단순한 사실이에요. Это же действительно очень простая 그런데 истина. 쉽게 통과해 버립니다. Ну, мы вот 가볍게 легко 여겨요. проходим через это, не 자, исполняем это. 아침에 일어나면 И утром, когда встали, 제일 먼저 무릎 꿇는 게 맞지요. 하나님 앞에서. 그죠? правильно ведь перед Богом, да, прежде всего преклонить колени. 그건 평생에 우리가 가져가야 될 우리의 верно? 생활이에요. Всю 평생에. жизнь мы должны вот так вот жить, да, пронести через всю свою жизнь. 아무것도 아닌 것 같은데 Ну, кажется, что это мелочь вроде 그 бы. 작은 행위 하나가 Даже любой маленький 무너지면 поступок, если это дело рушится, 모든 게 무너진 사람입니다. 신앙에 있어서. тогда, что касается веры, в ее жизни все будет рушиться. 그래서 그 자기의 일상의 삶을 한번 돌아볼 필요가 있습니다. Поэтому стоит иногда оглянуться на свою обыденную жизнь. 자, 중요한 것은 불의한 자는 하나님 나라를 유업으로 받지 못한다. И то, что важно, что неправедный Царство Божие не наследует, 이건 변경할 수 없는 진리. но это неизменная истина, его 자, нельзя. 그럼 여기서 불의한 자라는 거는 누구를 얘기하느냐 그럴 И 때에 когда спросят, да, а кто такие неправедные люди, 나와 있잖아요. как тут написано, 몇 가지를 얘기했습니다. вот перечислим несколько: 자, 음란한 자, блудники, 우상 숭배자, идолослужители, 간음하는 자, прелюбодеи, 자, 탐색하는 자, 남색하는 자, вот малаки и мужеложники. 전부 다 그 육체의 범죄와 관련이 있잖아요. Но все это имеет отношение к совершению плоти. 예나 지금이나 Что раньше и сейчас. 일반적으로 가장 그 연약해서 쉽게 지을 수 있는 죄예요, 이게. Это, как правило, такие грехи, которые человек может из-за своей немощи плоти, да, легко согрешить. 그러니까 음란한 죄를 분류해서 여러 가지로 얘기를 하고 있잖아요. То есть это все связано с блудом, да, просто вот разделили и так конкретнее говорится. 그다음에 그리스도인이 또 무너질 수 있는 게 Еще в чем может... 재물과 관련돼서 무너질 수 Еще 있어요. христиане могут легко пасть, да, вот из-за этих связан с имением чем-то там, с этими грехами. 탐욕을 그 통제하지 못해서 От того, что он не мог справиться с каким-то лихаимством, там, жадностью. 여기 보면은 도적, Вот здесь 탐남하는 자 написано 이렇게 воры, 있죠. лихаимцы тут, 그다음에 술 취하는 자, пьяницы, 후욕하는 자, злоречивые, 그다음에 토색하는 자들. хищники. 구체적으로 이렇게 열거했기 때문에 이런 문제하고 100% 이별하지 않은 사람은 하나님 나라를 유혹으로 받는다고 자신 있게 확신할 수 없어요. То есть конкретно тут перечислено, да, и поэтому человек, который вот
Он не может четко уверенно сказать, да, что он может преодолеть вот эти все грехи. 자기가 구원받았다고 말할 수 있을지는 몰라도 Может быть, он может говорить, что он спасенный, 과연 하나님 나라에 들어갈 수 있느냐? но на самом деле может ли он войти в Царство Божие? 이런 거 붙잡고 있으면 불가능합니다. Если будет держаться за это же невозможно. 그 구원받은 사람도 이런 문제는 반드시 해결하고 넘어가야 Поэтому 되는 и 거예요. спасенные люди должны непременно вот решить вот эти проблемы, да, 이게 идти 이제 дальше. 과거에 우리 구원받지 못한 사람들의 삶이었고 고린도인들의 삶이었던 Это 거예요. была прошлая жизнь неспасенных людей, да, и была жизнь вот этих людей, верующих в Коринфе. Прошлая их жизнь была. 갈라디아서 5장 Галатам, 5 глава. 우리가 잘 아는 내용이거든요. Хорошо знаем это содержание. Галатам, 5 глава. 갈라디아서 5장 19절에서 21절. С 19 по 21 стихи. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божие не наследуют. 육체의 일 그 말은 다른 말로 하면 죄 그 말이에요. 죄. Дела плоти, другими словами, это грехи. 이거 쭉 열거했잖아요. Все перечисляется дальше. 이런 일을 하는 자들은 И те, вот, кто совершает вот это все. 하나님의 나라를 유업으로 받지 못한다. 명백하게 돼 있잖아요. То есть четко можем сказать, что они как раз не наследуют Царство Божие. 그리스도인으로서도 이러한 일들에 걸리는 게 있다면 Если даже будучи христианином, да, вот это все, у него есть вот эти грехи, 자백하고 버리지 않는 한 пока он не исповедуется и не отбросит все это, 하나님 나라를 유업으로 받는다고 말 못합니다. он не может говорить о том, что он наследует Царство Божие. 자, 단숨에 버려지는 것도 있지만은 Можно вот так вот просто отбросить, да, и не грешить. 오랜 싸움 끝에 버려지는 것들도 Но 있어요. бывает так, что ты одержишь победу в результате продолжительной борьбы. 죄가 쉽게 버려질 거라고 생각하면 안 됩니다. Поэтому нельзя думать, да, что ты можешь легко отделаться от грехов. 어떤 과정들, 긴 과정이 필요할 때도 있고 Бывает так, что где-то требуются длительные процессы. 순간에 해결되는 것도 있는 Может в какой-то 거예요. момент решить эту проблему. 자, 그래서 제가 설교 중에 늘 그런 얘기 Поэтому во 하잖아요. время проповеди я все время говорю, 그리스도인이 어떤 죄를 지었을 때에 когда христианин согрешил чем-то, 제일 먼저 내가 구원받았다는 사실이 보류예요. 결정 보류입니다. прежде всего вот это решение, что он спасенный, да, он должен немножко отложить на потом. 왜? Почему? 주 안에서 내가 이 문제를 올바로 성경적으로 정상적으로 처리할 수 있느냐의 문제를 봐야 되는 Сначала 거예요. нужно рассмотреть, вот я смогу ли в Господе Иисусе, да, четко решить вот эти проблемы. 그러니까 그리스도이지만 죄하고 싸움은 죽는 날까지 있는 겁니다. Ну, хоть ты христианин, но до конца своей жизни будешь сражаться с грехом. 죄와의 싸움만 있는 건 Ну, 아니에요. и не только тут сражение с грехом есть. 의롭게 사는 것도 있는 То есть 거예요. нужно обязательно жить еще праведной жизнью нужно. 의롭게 살기 위한 싸움도 계속 되는 Поэтому вот эта 겁니다. борьба для того, чтобы жить праведной жизнью, она до конца 아직은 продолжается. 우리가 이 연약한 육체 가운데 있기 때문인 거예요. Потому что мы все еще находимся в этой слабой плоти и живем. 구원을 받은 사람의 삶을 그냥 무슨 장밋빛 인생으로 그려놓으면 안 되는 거예요. И поэтому не надо вот эту жизнь спасенного человека, да, изображать как будто жизнь розы какой-то, свет 우리는 розы. 실제 생활 위에 두 발을 딛고 서 있는 겁니다. Мы же живем в реальной жизни, да, мы ногами стоим в этой жизни реальной. 자, 에베소서 5장, Ефесянам 5 глава. 에베소서 5장 5, 6절입니다. 5 глава Ефесянам, 5-6 стихи. Ибо знайте, что никакой блудник или нечистый или любостяжатель, который есть идолослужитель, не имеет наследия в Царстве Христа Бога. Никто не обольщает вас пустыми словами, ибо за это приходит гнев Божий на сынов противления. 자, 이러한 사람들은 하나님 나라에서 유업을 얻지 못한다 그랬잖아요. Опять написано, что вот такие люди царство, наследие в Царстве Божьем не будут иметь. 목사님, 그렇지만 저는 구원을 받았습니다. Вы можете сказать, пастор, тем не менее, я спасенный человек, 그래도 하나님 나라에 들어갈 수 없습니다. и я, тем не менее, не войду в Царство Небесное. 교리적으로 조금
모순이 생길 수도 있는데 Может быть, доктринально здесь мы видим какое-то противоречие, 제가 하는 말의 의미를 정확하게 이해를 해야 но мы должны 돼요. четко понять смысл, да, который я вкладываю в сказанное. 이런 죄를 붙잡고 있으면서 구원받았다고 말하는 것은 헛된 말에 불과하다고 지금 얘기하잖아요. То есть здесь сказано, что это просто пустые слова, когда ты грешишь и говоришь вот такие слова, что якобы ты войдешь в Царство Божие. 그들은 붙잡고 있는 한 그들은 여전히 불순종의 아들이라고 얘기하는 То 겁니다. есть пока этот человек будет держаться за такие грехи, можем сказать, что это сын непротивления, то есть непослушания. 그런 사람들이 있다고 말해요, 교회 안에. То есть в церкви говорят, что есть такие люди. 그래서 7절에 보면은 Поэтому в 7 стихе, 그러므로 итак, 저희와 함께 참여하는 자가 되지 не 말라고 будьте 얘기하잖아요. соучениками с ними, то есть не соучаствуйте вместе с ними в их делах. 그들과 같이 하지 말라 그 말이에요. То есть, имейте, не надо с ними общаться. 왜 그럴까요? Почему? 그들과 같이 하면 Если будете вместе с ними, 영향을 받아서 동일하게 생각을 하게 то 되는 есть они 거예요. будут оказывать на вас влияние, будете также рассуждать. 그래서 우리가 거룩하게 산다 그 말은 Поэтому, когда мы говорим, что нужно жить в святости, 구별이 되는 거예요. 구별. это означает, что ты живешь отделенно жизнь. 그리고 더러운 삶을 사는 사람과 분리가 되는 겁니다. И 분리. ты отделяешься от людей, которые живут скверно жизнью. 그래서 잘못된 것에 입을 섞으면 안 되는 거고 Поэтому не надо смешивать себя с неправильным там или говорить то же самое. 우리가 대화 중에도 Вот во 마찬가지예요. время разговоров то же самое. 그리스도인으로서 합당하지 않은 대화를 할 때는 Когда, будучи христианином, ты говоришь недостойно что-то, 입 다물고 있으면 안 돼요. в этот момент не надо просто молчать, 자, 주제를 바꾸세요. 다른 단어로. просто поменять другими словами, вот тему разговора нужно. 그런데 Но 이번 주에 성경 읽기는 어디죠? 하고 바꿀 수 просто можно 있잖아요. поменять тему и сказать, что на этой неделе что мы будем читать, там, какое место Писания, 지난번 모임 때 ну, в том собрании. 뭐 전도이 얘기했었는데 그분 이름이 생각이 안 나는데 혹시 기억하세요? Говорили о 뭐 하여튼 благовестии, и 바꿔요. вот что-то я забыл имя человека, которому нужно благовествовать. То есть меняйте тему. 주제를 바꾸고 Меняем тему. 바꿨는데도 계속해서 눈치 못 채고 얘기를 계속하면 어떻게 해요? Если вы поменяли тему, а тот человек, значит, не может догадаться, без конца говорит на свою тему, что нужно делать? 그 자리를 피해요. Избегайте этого места. 그 자리 피하세요. Отойдите от этого места. 안 피하고 입 다물고 가만히 있으면은요 А если будете все так же там сидеть, будете молчать, 공범입니다. то есть будете соучаствовать в их преступлении. 말하는 사람은 동의한다고 생각해요. То есть и 듣는 사람이 и человек, который говорит, скажет, а, ты тоже соучастник, сообщник мой, если слушаешь. 뭐 또 한 가지 방법은 Есть еще один способ. 온유하고 겸손한 마음으로 В кротости, смирении 목도하고 ты 권면해야죠. молишься про себя и все же назидаешь того человека. 어떻게 해서든지 옳지 않은 일에 휩쓸리면 안 되는 겁니다. То есть 작은 любым путем, да, 대화라도. даже это маленький какой-то разговор, не надо смешиваться, то есть смешиваться. 자, 이런 건 설명이 필요가 없잖아요. Тут и объяснять не нужно. 명백하게 지금 четко и 어떠한 ясно. 사람들은 하나님 나라를 유업으로 받지 못한다고 돼 있어요. Четко и ясно, конкретно тут указано, какие люди не наследуют Царство Божие. 왜냐하면 구원이라는 것은 죄에서의 구원이에요. Но ведь спасение, дело в том, что мы спасаемся от греха. 중생의 씻음과 성령의 새롭게 То есть 하심이거든요. возрождение, бани возрождение, обновление духа. 죄를 용서받은 거예요. То есть мы 죄로부터의 구원. получаем прощение грехов, да, спасаемся от греха. 다시 죄로 돌아갈 수가 없죠. Поэтому невозможно ведь опять возвратиться в грехи. 연약해서 돌아갔을지라도 Даже 재빨리 돌이켜야죠. В слабости ты возвратился туда, да, нужно тут же отвернуться от этого. 자, 이 구절 거의 외우셨죠. Поэтому вы почти, наверное, выучили этот стих. 고린도전서 6장 1 Коринфянам 6 глава, 9 стих. 불의한 자는 하나님의 나라를 Или 유업으로 не 받지 знаете, что 못한다. неправедный Царство Божие не наследует. 절대로 못 들어가는 То 거예요. есть никогда он не войдет в Царство. 자, 그다음에 이제 11절에 보면은 Затем в 11 стихе, 6장 11절 6 глава, 11 стих. 고린도 성도들 중에서 이런 죄를 짓는 자들이 있었어요. 과거에. То есть раньше были вот некоторые из вас, вот из Коринфян, из верующих в Коринфе, 그런데 이런 죄에서 구원을 받은 거잖아요. но имея такие грехи, вы оправдались, то есть получили спасение. 너희 중에 이와 같은 자들이 있더니 И такими были некоторые из вас. 이런 자들이 있었는데 Были такие, 예수님이 구원을 완성하신 거예요. но Иисус совершил спасение. 그래서 성령은 우리에게 복음을 듣게 하시고 Дух Святой дал нам возможность услышать благую весть 복음을 믿고 주님을 따라가도록
인도하신 거잖아요. То есть ведет нас, чтобы мы уверовали в Евангелие и следовали за 그건 Господом. 삼위 하나님의 역사입니다. То есть действие триединого Бога. 과거에는 우리도 이런 То 사람이었어요. есть раньше и мы были такими. 자, 여기 그 성부 하나님이 계획하셨고 То есть Бог Отец это запланировал. 성자 하나님이 오셔서 십자가에서 구속을 완성하셨고 Бог Сын пришел и совершил искупление, спасение на кресте. 성령께서는 그 복음의 말씀을 우리 마음 가운데 믿도록 А 역사하십니다. Дух Святой действовал так, чтобы мы уверовали в слова благой вести. 그래서 주 예수 그리스도의 이름과 우리 하나님의 성령 안에서 여기 세 가지를 얘기하죠. 씻음과 거룩함과 의롭다 하심을 얻었느니라. То поэтому здесь говорится о трех фактах, что мы омылись, осветились и оправдались именем Господа. 성자와 성령의 역사로 씻음과 거룩함과 의롭다 하심을 То 얻었다. благодаря действию Бога Отца и Бога Сына мы омылись и осветились, и оправдались. 씻다라는 말은 무슨 말이에요? Что означает омылись? 죄의 사함을 받았다는 얘기예요. 죄의 사함을. Речь идет о том, что мы получили прощение грехов. 더러운 몸을 물로 씻는 То 것처럼 есть так же, как грязное тело мы омываем водою, 죄 없는 주님의 피로 우리 죄를 깨끗이 씻으신 то есть мы 겁니다. кровью безгрешного нашего Господа мы омылись от наших грехов. 그래서 그리스도인은 씻음을 얻었어요. Поэтому мы вот достигли этого омытия, 자, 씻었으니까 мы 깨끗해졌잖아요. омылись, поэтому стали чистыми. 거룩함도 얻었어요. Также и освящение 자, 그래서 получили. 거룩이라는 말은 구별이 된다 그 말이에요. То есть святость это означает отделение. Да? 그 히브리 여기 잡아두시고 Оставьте заклад. 히브리서 10장 Евреям 10절 10 глава, 10 стих. Евреям 10:10. По сей-то воле освящены мы единократным принесением тела Иисуса Христа. 예수님의 몸이 십자가에 단 한 번 드려짐으로 말미암아서 우리가 거룩함을 얻었다 그랬습니다. Сказано, что по сей-то воле освящены мы единократным принесением тела Иисуса Христа на кресте. 씻음도 얻었고 거룩함도 То 얻었어요. есть мы и омылись, и осветились. 이런 우리에게 하나님이 의롭다고 하시잖아요. Вот таких нас Бог уже оправдывает. 그래서 Нас. 의롭다 하심도 얻었어요. То есть вот это оправдание мы также получили от Бога. 그래서 우리가 구원을 받을 때 이 세 가지가 이루어지는 То есть 거예요. когда мы получаем спасение, вот эти три факта, они совершаются. 그러니까 19절 10절에는 9:11, 과거에는 죄인이었다. что раньше мы были, 9-10, что раньше мы были грешниками, 자, 이제는요. а ныне, 하나님의 은혜로 11 стихе, что благодаря благодати Божией 값없이 씻음과 거룩함과 의롭다 하심을 얻었다. 이건 이미 선포입니다. даром омылись, осветились и оправдались, это уже просто идет провозглашение. 그러니까 주님의 것으로 구별되었고 То есть мы теперь отделились, стали Господними, 심지어 의롭다고 하셔요. и более того, мы теперь праведные. 그 로마서에 보면은요. К римлянам. 갑자기 안 보이네. Не могу найти. 제가 그 표현을 찾아보려고 했는데 Хочу найти это выражение. 그 로마서에 보면은 경건치 않은 자를 의롭다 하시는 주님이라고 되어 있거든요. написано 경건치 там 않은 자를 О 의롭다고 하신다. Господе, который оправдал нечестивых. 그러니까 우리는 경건치 То 않았는데 есть мы были нечестивыми. 하나님이 우리를 의롭다고 이렇게 선포한 Но 거예요. Бог провозглашает, что мы отныне праведны. 근데 이거는 놀라운 선포거든요. Это просто удивительное провозглашение. 경건치 않은데 그 사람을 의롭다고 하는 거니까. Неблагочестивый, но теперь он стал праведным. 여러분 생각해 보세요. 이 세상에서 Вы сами подумайте, живя в этом мире,
경건치 않은 사람에게 의롭다고 누가 말할 수 Кто 있어요? может сказать, да, нечестивому человеку, что ты праведный? 그런 일 없습니다. То есть это не может быть. 그러니까 우리에게 주신 은혜는 기적과 같은 거예요. Поэтому благодать данная нам это просто чудо. 그래서 거듭난 사람들은 씻음과 거룩함과 의롭다심을 얻었다 이 말에 다 100% 똑같이 동의하게 돼 있어요. Я думаю, что все спасенные люди, да, рожденные свыше, на 100% согласятся с этими словами, что мы омылись, осветились и оправдались. 고린도전서 6장 12절 다시. 12 стих читаем 6 главы 1 Коринфянам. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. 여기 보면은 모든 것이 내게 가하다 Все мне 그랬잖아요. позволительно сказано. 한마디로 Одним словом, 그리스도인은 자유를 가지고 у 있어요. христиан есть свобода своя. 여러분 그리스도인의 자유 아세요? Вы знаете, в чем заключается свобода христиан? 그리스도인의 자유라는 말이 무슨 말인지 정확하게 이해해야 Нужно четко 됩니다. понимать смысл, да, вот это что. Когда говорим о свободе христиан. 그리스도인은 자유를 가지고 있는데 Да, у христиан есть свобода, 이 자유를 선하게 사용을 해야 된다 그 말이에요. но 지금 это означает, что нужно эту свободу использовать на благое дело, 모든 것이 내게 가하다. что все мне позволительно. 나 그리스도인이니까 무엇이든지 해도 돼요. Что я христианин, я могу все, что угодно делать. 더군다나 형벌이 끝이 났기 때문에 Тем более меня уже не касается наказания. 자유가 있어요. Есть, я свободен. 우리 잘 아는 말 중에 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 Помните 하리라. известную истину, что познайте истину, и истина сделает вас свободным. 무슨 자유예요? О какой свободе идет речь? 사람들이 그거를 내 마음대로 해도 되는 자유라고 얘기를 하는데 Люди могут сказать, что это, ну да, свобода, я могу все, что хочу делать. 그 문맥을 완전히 잘못 본 Значит, 거예요. человек неправильно, он в контексте не посмотрел. 죄에서 자유를 얻었다는 얘기입니다. Речь идет 죄에서 о 자유입니다. свободе, которую ты получил от греха. 그래서 모든 것이 내게 가한데 Поэтому все тебе 자, позволительно 문제는 이런 мне. 거예요. То проблема только в 우리가 следующем. 삶에서 선택을 할 때에 Когда нам приходится делать 내가 выбор в 이걸 этой 할 수 жизни, 있느냐 없느냐 생각하잖아요. вот когда делаем выбор, да, мы думаем, я могу это делать или нет. 근데 그리스도인으로서 이건 할 수는 있는데 Что, будучи христианином, я могу это сделать. 현재 상황 속에서 이것이 유익할 것이냐를 따져야 Но в 되는 нынешней 거예요. ситуации, насколько это будет полезно, на это нужно смотреть. 하는 것이 선한 일일지라도 Но даже то, что ты делаешь, это относится к благому делу. 아무도 잘못했다고 탓하지 И 않을지라도 никто не скажет, что ты неправильно делаешь. 이것이 내가 함께 있는 다른 그리스도인들이 볼 때 유익하겠느냐 그 Но 말이에요. когда я вот это буду делать, как все христиане, когда будут на меня смотреть, принесу ли я тем самым пользу им? 이건 중요한 얘기입니다. Это, в общем-то, очень важный 그래서 разговор, 모든 것이 가하지만 다 유익한 것이 아니다. что все мне позволительно, но не все полезно. 그래서 역설이 있어요. Поэтому есть такая вот парадокс, есть такой. 그리스도인은 옳아도 틀릴 수가 있다고 제가 Вот я же 얘기하잖아요. говорю часто, да, что христианин прав, ну, по-своему, да, но в то же время и неправ может Да. быть. 옳은 주장을 할 수가 있는데 Он может настаивать, да, говорить правильно, 유익이 되질 않았어요. но это не стало 그 пользой. 옳은 주장 때문에 마음이 상한 사람이 생기고 다툼과 분쟁이 생겨버리면 Потому что из-за этого твое правильно вроде бы утверждение, да, кто-то обидится, будет спор из-за этого, рассорятся люди. 옳아도 틀려요. Получается, ты был прав, но оказался неправ. 왜 틀려요? Почему неправ? 유익을 구하지 않았기 때문에 Потому что 그런 не 거예요. искал пользы другого. 그래서 우리가 자유를 가지고 있지만 그거를 선하게 올바르게 사용하는 거를 삶 속에서 생각하고 익혀야 됩니다. Поэтому, имея мы свободу, но тем не менее, в своей жизни мы должны научиться, да, как правильно все это эффективно использовать в жизни. 그것이 신앙의 성숙이고 Это есть. Это говорит о зрелости твоей веры 인품의 и 성장입니다. говорит о росте твоей личности. 구원은 시작이에요. 구원은 시작. Это на самом спасение только ведь начало. 신앙이 잘하는 것이 있어야 되고 За этим должен последовать рост веры. 인격적으로도 점점 더 예수 그리스도를 닮는 그 성숙함이 반드시 뒤따라와야 되는 Личности ты 겁니다. должен достигать зрелости, да, то есть больше походить на Иисуса Христа. 성숙함이 없기 때문에 Из-за отсутствия зрелости 인격적으로 주님을 닮아가지 않기 때문에 옳은데 틀리는 일이 벌어지는 и ты как 거예요. личность, ты не походишь на Иисуса Христа, ты вроде бы правильно что-то делаешь, но результат неправильный. 유감스럽지만은 К сожалению, 항상 제자리 걸음을 해요. человек всегда топчется на 신앙이. том месте в вере. 이상하잖아요. Странно.
아니 아이가 태어났으면 Если ребенок родился, 아니, 자유롭게 걷는 데까지 나아가야 то 되는데 есть он дойти до того, чтобы он мог уже свободно сам ходить спокойно, 걷는 대로 안 나아가면 그건 병든 거잖아요. он не может ходить в итоге, да, ну, получается он болен тогда. 여러분 구원받은 사람은 Поэтому спасенный человек, 이제 시작했다라고 생각하고 он должен думать о том, о, это только начало, 내가 신앙이 자라가야 된다는 사실. и должен помнить о том, что я должен расти в 주님 вере 만날 때까지, 주님 до 만날 дня встречи с 때까지. Господом. 그리고 인격도 예수님을 닮아가는 И в 겁니다. плане личности я должен походить на Иисуса Христа. 성경에서 그 가장 멋진 나무, 아름다운 나무가 Вот 백향목이잖아요. прекрасное дерево, которое описано в Библии, это кедр ливанский, да? 백향목이 굉장히 키가 커요. Ливанский кедр, в общем, самый высокий. 근데 Высокий. 왜 백향목은 또 잘 자라기도 하거든요. Еще, тем более кедры еще, они очень хорошо растут. 하늘을 향해서 자라는 Прям к небу они ввысь идут. 그러니까 신앙의 성장이라는 거는 반드시 있는 거예요. Поэтому обязательно должен быть рост веры у 그러니까 человека. 그리스도인은 백향목이기도 하고 동시에 시편에 보면 종려나무 같다 그랬어요. В Библии написано, что христианин должен походить не только на кедр, но также и на пальму. 하나님을 향해서 그렇게 자라가는 것이 사실이라면 Если правда, что ты растешь вот так ввысь к Богу, 종려나무 혹시 пальмовое дерево, кто-нибудь, 기억나세요? ну, помните, как он выглядит? 종려 특징이 뭐냐면요. Особенность пальмы в том, что 가지를 사방으로 что 뻗. ветви у него 사방으로. распространяются в разные стороны. Да? 그러니까 하나님과 관계가 좋다면 Если у тебя отношения хорошие с Богом, 형제 자매들과도 화목한 관계를 и с 유지하고 있는 братьями, 게 и с 맞아요. сестрами, это будет правильно, если будешь поддерживать гармоничные отношения с 그 ними. 종려나무와 같은 거예요. Будешь подобен этой пальме. 형제 자매와 화목한 관계를 맺지 못하면서 나는 하나님을 잘 섬기고 있다. А когда у 거짓말이죠. тебя нет гармоничных отношений с братьями и сестрами, тем не менее говоришь, что ты хорошо веришь в Бога, значит, ты обманываешь. 우리는 현실주의자입니다. Ведь мы же все же реалисты, да? 두 발을 땅에 딛고 Мы 살아요. двумя ногами ходим по этой земле. 부모에게 잘하지 못하면서 내가 하나님께 잘한다. 거짓말이잖아요. Поэтому ложь, когда он плохо относится к родителям, говорит, тем не менее, что он хорошо относится к Богу. 눈에 보이는 사람을 사랑하지 않으면서 하나님을 사랑한다. 거짓이잖아요. Как мы можем говорить, не может любить, да, человека видимого, да, тем не менее говорит, что он любит невидимого Бога. 이게 교회 안에 있는 위선이 될 수 있습니다. Вот это может быть и ложью, лицемерием в церкви. 그래서 신앙생활은 현실적이고 실질적인 것이 돼야 Поэтому 되는 거예요. духовная жизнь, на самом деле, она реально, она действительно 그래서 конкретна. 모든 것이 가하지만 다 유익한 것이 아니다. Что все мне позволительно, но не все полезно. 그래서 선택을 할 때에 Поэтому, когда нужно сделать выбор, 그리스도인으로서 먼저 이것을 할 수 있는 것인가 따지죠. будучи христианином, мы сначала думаем, это вообще можно сделать или нет. Как мне, как 이것이 다른 христианин. 사람에게 유익이 될 거냐 덕이 될 거냐 두 번째 따져야 되는 И 겁니다. во-вторых, 여기까지. нужно, обязательно должен дойти до того, чтобы подумать, будет ли это для пользы, да, для других христианин. Не принесу ли 그리스도인이 я урон. 아니라면 그렇게 선택 안 해요. Не христиане, они не делают такой выбор. 내가 하고 싶은가 이것 따지면 되잖아요. 그죠? Самое главное, они смотрят, хочу я это сделать или нет, так ведь? 그렇게 생각하는 때가 지나갔어요. Но уже для нас прошло это время, чтобы так 우리는 рассуждать. 전혀 이 세상에서 다른 종류의 사람입니다, 여러분. Ведь мы же совершенно разные категории люди на этой земле. 생각하는 것도 Это 다릅니다. касается мыслей наших, 그래서 선택할 때에도 поэтому при необходимости выбора, 유익할 것인가, 덕이 될 것인가 반드시 따져야 됩니다. полезно это или будет во благо, нужно обязательно смотреть. 고린도전서 10장에도 같은 말 있죠. В 10 главе есть такие же слова 1 Коринфянам, 10장 23절, 24절. 23-24 стихи. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но не все назидает. Никто не ищет своего, но каждый пользу другого. 자, 여기 유익을 구하고 덕을 세우는데 А вот насчет позволительности, для того, чтобы это было действительно во благо другим людям, 누구의 유익입니까? тут речь идет о пользе для кого. 자기의 유익을 구치 말고 То есть не для себя ты ищешь пользы, 나무 유익을 구하라 그 но 말이에요. ищи пользы другого. 이거 중요한 Это 기준입니다. важно, такое мерило. 그러니까 내가 기쁘냐가 중요한 게 아니에요. Важно не то, насколько для меня это радостно. 형제 자매들이 기뻐할 것이냐, Будут ли радоваться братья и 다른 сестры? 사람들에게 기쁨이 될 것이냐예요. Будет ли это радость для других людей? 이건 우리가 두 발 딛고 사는 이 세상의 생각과 То есть это 정반대잖아요. вообще отличается от мышления этого мира, по которому мы ходим двумя 그래서 ногами. 우리가 작은 선택을 할 때도 Когда приходится делать даже какой-то маленький выбор,
작은 행동을 할 때도 Любое 마찬가지예요. маленькое дело, когда совершаем, мы должны обязательно так рассуждать. 뭐 집에서야 Дома-то, 샤워하고 나올 때에 после душа-то выходишь, 뭐 그 다음 사람 생각할 거 뭐 있어요? что думать о другом, который после меня пойдет в душ, 근데 이제 о другом человеке. 우리가 모임에 이제 뭐 하계라든가 Но когда мы 뭐 собираемся 집회라든가 같이 вместе, 산다고 на 합시다. конференции, 같은 на 곳에서. семинаре, когда вместе представим, что живем в одном пространстве, 샤워하고 나면 그 다음 어떻게 한다고요? после душа что я должен сделать? 그 다음 사람이 사용하기 좋게 딱 Ну, 깨끗하게 정리해요. порядочно, все 그건 привести в порядок, чтобы 세상에서도 에티켓이에요. другому человеку, который придет за мной в душ, было приятно. Да, это относится этикета, Христуинегенно. это правило поведения всех людей в этом мире. А тем более для Христуинегенно. христиан. 당연히 그게 덕을 세우는 거고 다른 사람의 유익을 Естественно, 구하는 это все 거예요. будет направлено во благо для другого Да. человека, для пользы. 아무 생각 없이 살면은요. И когда бездумно будем жить, 세상 사람처럼 살아요. будем жить как мирские люди. 우리는 그리스도인이라는 이 정체성 속에서 모든 걸 판단을 해야 돼요. Мы должны всегда обо всем рассуждать, основываясь на том, что мы все же христиане. 우리는 다른 사람에게 통제는 받지 않아요. Так, другие люди не могут нас контролировать. 그래서 여기 아무에게도 거기 6장 12절 이거 오해하면 안 Но 돼요. тут уже правильно понимать. Вот 11 главе, 자, 12절 같이 한번 읽어봅시다. 몇 장이에요? 6장 12절. 6 глава, 12 стих. Вместе читаем. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать 여기서 мной. 이제 오해하면 안 되는 부분이 어디냐면 Вот на что нужно обратить внимание, чтобы правильно понимать. 내가 아무에게든지 제재를 받지 아니하리라. Но ничто не должно обладать мною. 아무도 나 건드리면 안 돼. 그 말입니까 지금? Что здесь имеется в виду? Что никто не должен меня касаться, никто не должен контролировать меня. 자, 요거 하나만 딱 끄집어내면 어떻게 Но 돼요? когда вынуть только вот это одно место, что будет тогда? 내일의 형제가 왜 간섭하냐 그 말이에요. Это же мое дело. Почему брат или сестра вмешивается? 내일의 교회가 왜 권면하냐 그 Это же 말이에요. мое дело. Почему церковь должна назидать? 내 알아서 할 건데. Я сам знаю, что делать. 맞아요. Правильно вот так рассуждать? 성경은 모든 성경은 Но вся Библия ведь, 하나님의 말씀, 하나님의 감동으로 됐어요. она богодухновенная. Да? 이런 말도 있고 Есть такие слова, 권면하라는 말도 있고 есть слова, что нужно, что надо назидать, 가르치라는 말도 있고 учить кого-то, 서로 사랑하라는 말도 любить 있고 друг друга. 같이 균형 속에서 이렇게 성경을 이해를 해야 됩니다. Но нужно все в балансе, все понимать. 어떤 Библию. 사람은 자기 그 의견이나 주장을 뒷받침할 만한 말만 딱 끄집어내 가지고 얘기를 А 해요. кто-то вынимает только такие слова, чтобы для того, чтобы поддержать свое мнение, свое утверждение. 내가 아무한테도 제재를 받지 않으니까 아무도 나에 대해서 가타부타 얘기하지 말라는 Но 거잖아요. ничто не должно обладать мною. Видите, тут написано, и поэтому говорит, что никто не должен вмешиваться в мою 그럼 жизнь. 교회 что-то. 가운데 뭐 가르치는 사람이 있고 아, 뭐 зачем 이런저런 тогда 봉사하는 사람이 있고 그런 질서를 왜 세웠겠냐 그 Бог, да, установил 말이에요. такой порядок, кого-то учителями поставил там. 이 말의 진짜 의미는 뭐냐면 Ведь 이 말의 진짜 의미 истинный смысл этих слов в чем? 내가 내 삶의 주인이었어요. Вот я когда-то был действительно хозяином своей жизни. 내 생각대로 살았어요. Я жил так, как я думал. 이게 이제 구원받지 않은 사람이에요. И это относится к неспасенному человеку. 그런데 그런 내가 회개하고 복음을 Вот 믿었어요. такой человек, я покаялся, веровал в Евангелие. 그때에 주님이 내 안에 Вот 들어오셨어요. тогда вошел Господь и Бог в мою 그럼 жизнь. 이제 내 삶의 소유권은 누구에게 Это 있어요? вот право принадлежности теперь к кому относится? Да? 주인이에요, 주인. Вот хозяину, конечно. 예수님이. Я принадлежу своему хозяину, 그러니까 Иисусу Христу. 주님의 말씀과 주님의 통제를 받는 И 거예요. поэтому я теперь должен быть, то есть Он должен контролировать меня своим словом, да? 무슨 얘기냐면 То есть что я хочу сказать? 아무에게도 제재를 받지 않으리라. Ничто не должно обладать мною. 누구한테 제재 받는다는 얘기예요. Кто должен контролировать тебя теперь? 예수님의 다스림을 받는다는 얘기예요, 이 말이 지금. Вот эти слова означают, что теперь Иисус будет управлять тобою. 이해되셨죠? Понятно, 왜? да? 주님이 내 안에 오셔서 나를 다스려요. И Господь 이게 пришел ко мне, 그리스도인이에요. Он управляет мною. Вот кто такие 자, христиане. 하나님의 나라는 여기 있다 저기 있다 하는 것이 아니고 너희 안에 있느니라. Что Царство Божие не тут и не там, да, оно внутри тебя, внутри вас есть. 나라라는 말이 Вот царство, 스트라나를 얘기할 때도 있고 тут имеется в виду и страна, 혹은 통치를 얘기할 때도 있고 либо имеется в 다스리는 виду 거. вот управление, да, господство, 그러니까 контроль. 누가복음 17장에서 하나님의 나라는
너희 안에 있다 그 말이 Поэтому в 뭐예요? Луке 17 главе, что означает, что Царство Божие внутри вас? 네가 정말로 복음을 믿고 하나님의 자녀가 되었다면 Если ты действительно уверовал в Евангелие, стал детем Божьим, 너는 주님의 통치를 받게 될 것이다 그 말이에요. значит, Господь будет управлять тобой. Вот что 그러니까 означает. 하나님의 말씀과 가르침이 내 삶을 움직이는 것이 틀림이 없는가 따져보면 И 알아요. поэтому нужно просто посмотреть, да, насколько Слово Божие, учение Господне, да, управляет моей жизнью. 내 생각이 내 인생을 끌고 가는지 Либо мои мысли тянут меня в этой жизни, 하나님의 말씀과 하나님의 뜻이 내 인생을 끌고 가는지 либо Слово Божие, воля Божия действительно ведут меня в моей жизни. 그러면 내 안에 정말로 하나님의 나라가 이루어졌는지 그렇지 않은지 알 수 И 있잖아요. тогда мы можем узнать, действительно Царство Божие свершилось, исполнилось 우리가 внутри 암송하고 меня. 있어요. Вот мы заучиваем. 주의 말씀은 내 발의 등이요 Что 내 Слово 길에 Твое светильник 비치니라. ноге моей, свет стезе моей. 인생이라는 걸음을 걸을 때 그 말씀이 등불이 되어서 내가 갈 곳을 비춰주고 Но 있는가? когда я иду в этой жизни, да, насколько Слово, да, оно действительно является светильником, путем моей жизни. 그 비추어 줄 때에 그 말씀을 따라서 내가 가고 있느냐 그 И когда 말이에요. освещает 통치죠. мою жизнь, да, я следую за этим светом, вот как раз речь идет об управлении, контроле. 우리는 내적으로 완전히 달라져 있습니다. То есть и даже изнутри, да, мы уже полностью изменились. 예수님이 주인으로 오셨고 Когда Господь приходит как хозяин, господин, 예수님이 남편으로 내 안에 и Он 들어오셨어요. как муж приходит, 그러니까 пришел внутрь 우리는 меня. 아내로서 종으로서 주님을 받드는 거예요. И поэтому мы, как будучи женой Его, и также как служители, мы поддерживаем. 이것이 그리스도인의 상태입니다. 실질적인 상태. Вот это и есть реальный статус, состояние 그리고 христианина. 이것이 우리의 일상생활 속에서 삶으로 드러나는 것이 И 맞아요. будет правильно, если это в реальной нашей христианской жизни будет все проявляться. 갈라디아서 2장 20절. Галатам 2:20. 같이 읽어보겠습니다. Читаем. И уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою в Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. 이제 구원받을 때 그리스도께서 내 안에 살아요. То есть, когда мы получили спасение, теперь обитает внутри меня Иисус Христос. 내가 이제 육체 가운데 지금 살아 있는데 Я живу сейчас во плоти 이거 하나님 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 и 거예요. живу верою в Сына Божия. Живу верою. 이해되셨죠? Понятно, 자 да? 보세요. 하나님이 예수님이 내 안에 오셨어요. Вот смотрите, Иисус Христос пришел ко мне. 근데 나도 그 안에 있어요. И я теперь обитаю в нем. 그래서 내 안에서 예수님도 살고 나도 삽니다. То есть во мне живет Иисус Христос и я. 근데 누가 예수님이 주인이에요. Но кто хозяин, господин? Иисус Христос. 나는 순종하는 종이에요. А я являюсь послушным рабом 예수님이 Его. 남편이고 Иисус муж мой. 나는 그 말에 순종하는 아내예요. А я жена, послушная Его словам. 이거 잘못 말하는 사람들 많아요. Просто много людей есть, которые неправильно говорят, 내 안에서 그리스도께서 살았다. что жил во мне Иисус Христос. 그렇게 하고 더 이상 안 나가는 사람들이 Все, и 있어요. дальше не идут дальше. 근데 그 뒤에 보면은요, 나도 살아있어요. 내가 죽은 거 아니에요. 나도 살아있어요. И я жив, да, живу, я не мертвый. 맞죠? Так ведь? 나도 살아요. То есть я тоже живу, 그러니까 같이 살아요, 같이. вместе сосуществую с Ним. 근데 주인은 예수님이고 Единственное, что господином является 나는 Иисус. 종으로서 순종하는 예수님을 순종하며 따라가는 겁니다. А я как слуга, как раба, я и живу в послушании Ему. 자, 그래서 모든 것이 강하지만은 나는 поэтому 주님의 다스림을 받고 산다 그 말이에요. 지금 아무한테도 제재를 안 받는다는 말이에요. Позволительно, вот эти слова, но ничто не должно обладать мною, означает, что теперь Господь правит мною. 왜 그렇게 사느냐? Почему я так живу? 목적이 있어요. Есть цель. 고린도전서 9장 9 глава 1 Коринфянам, 19절입니다. 19 стих. Ибо, будучи свободен от всех, я всем поработил себя, дабы больше приобрести. 자유하지만은 Я свободен, 다른 사람의 종이 된 거는 그들을 건지려고요. но я поработил себя для того, чтобы спасать других людей, да? 그래서 율법 아래 있지 않아요, 그리스도인은. Христиане не находятся под законом,
20절에 그리스도인은 율법 아래 있지 않다 Теперь 그랬거든요. написано в 20 стихе, не подзаконные 이제는 христиане, 거기서 벗어났어요. 예수님 피로. благодаря крови Иисуса Христа уже освободились от закона. 21절에 И в 21 모세의 율법 아래에서는 벗어났는데 그리스도의 율법 아래로 들어간 то 거예요. есть мы освободились от закона Моисею, да, но теперь под закона Христу. 그리스도의 율법 은혜를 얘기하는 То есть 겁니다. под законе Христу это означает, говорится о благодати. 율법은 우리에게 아무런 권리가 없어요. То есть закон не имеет уже никакого права над нами, 근데 예수님은 но Иисус, 우리를 다스려요. 통치하셔요. 그러니까 우правляет 예수님의 нами. 말씀을 따라가는 게 맞는 거예요. поэтому будет правильно следовать за словами Иисуса. 그것이 그리스도의 율법 아래 사는 거라고 이렇게 얘기를 한 겁니다. Так, что означает быть подзаконным Христу. 이렇게 사는 이유가 뭐냐? А для чего человек должен так жить, спасенный? 거기 22절, 23절에도 То 마찬가지죠. же самое, 22-23 어떻게 стихах. 해서든지 몇 사람이라도 내 인생 중에 구원 얻도록 건지려고 한다 그 말이에요. Чтобы спасти, по крайней мере, хотя бы некоторых. 그것이 복음을 위한 것이고 복음에 참여하는 삶이다 이렇게 얘기하고 И это 있습니다. говорится, что это и есть, что ты живешь ради благовестия и являешься соучастником благовестия. 그래서 우리 이거는 외워둡시다. Давайте выучим просто. 모든 것이 가하나 Всё мне 모든 것이 позволительно. 유익한 것이 아니다. Но не все полезно. 그래서 항상 선택할 때에 Поэтому, когда приходится делать выбор, 유익한가 덕이 되는가까지 우리는 생각해야 мы должны 돼요. еще подумать, насколько это полезно будет, во благо ли это будет. 이해되셨죠? Понятно, да? 실제로 삶 속에서 그렇게 해야 되는 거예요. 실제로. Ну, то есть реально, конкретно в жизни своей нужно так делать. 자, 그 다음에 이제 13절 한번 읽어봅시다. 13 стих читаю. 6장 13절. 6:13. Пища для чрева и чрево для пищи, но Бог уничтожит и то, и другое. Тело же не для блуда, но для Господа, и Господь для тела. 그리스도인에게 몸이 존재하는 목적은 Для чего христиан есть тело? 자, 이 몸은 누구를 위해서 존재합니까? Для чего? Для кого существует это тело? Для чего? 주님을 위해서. Для Господа. 그러니까 Поэтому, 자기 몸을 돌보는 것도 신앙생활이에요. поэтому одним из моментов нашей духовной жизни является забота о своем здоровье, 자, 몸을 깨끗하게 관리하는 거, чтобы в чистоте содержать свое тело, 몸을 плоть, 건강하게 관리하는 거, чтобы оно было здоровым. 이것도 신앙생활인데 Это и есть наша духовная жизнь, 뭐든지 но все. 지나치면 안 좋은 Не 거예요. нужно просто чрезмерно сильно увлекаться этим. 건강을 관리하는 건 맞아요. Правильно, что нужно заботиться о здоровье. 근데 어떤 사람은 입만 열면 건강하고 있어요. Но есть такие люди, как только рот открывают, говорят только о здоровье своем. 그건 지나친 Но 거잖아요. это чересчур. 그래서 알맞게 하는 거를 배워야 돼, 삶 То есть 속에서. нужно в своей жизни нужно учиться тому, как бы соответствующим образом все делать. 알맞게 하지 못한 것은 항상 문제가 돼요. И когда ты чересчур переходишь за границу, это всегда чревато проблемами. 아니, 건강 관리를 안 하는 거 문제잖아요. Проблема, когда человек вообще не заботится о здоровье. 근데 Но 지나치게 하는 것도 문제예요. когда слишком увлекается, это тоже проблема. 그러니까 알맞게 하는 거. Просто соответствующим образом. 글쎄, 실제로 이렇게 한번 이야기하면 쉬울 것 Мне 같아요. кажется, вот реальный пример, вот, может, вот 왜 так вот. 우리 러시아도 이제 우리 어른이 되고 나이가 들면은 И в России также, когда человек достигает своего возраста уже, 국가에서 이제 건강 검진 같은 거 하라고 ну, 하잖아요. когда 그죠? поликлиники предлагают проходить диспансеризацию, 그죠? так ведь? 없습니까? 그런 거? Есть такое? 있죠. Есть 자, такое. 그러면 Тогда, 나는 최소한 그 정도는 해야 되는 거예요. ну, минимум хотя бы я должен пройти эту диспансеризацию, то должен. 그 최소한 그건 그런 그 왜 미니멈, это моя 국가에서 обязанность. 그런 정도로는 최소한 건강 관리를 해야 된다고 권면하는 거고 Потому что 그건 государство 그리스도인에게도 так 유익한 советует. 거잖아요. Это минимум для твоего здоровья, для христиан будет хорошо. 그러니까 그거는 Поэтому 국가의 권면을 따르는 것이기도 하지만 동시에 내가 그리스도인으로서 삶을 살아가는 것이기도 하는 거예요. следуешь повелению государства, и в то же время тем самым ты живешь как христианин, когда это делаешь. 이해되셨죠? Понятно, да? 뭐 이제 무엇이 가장 알맞은 것이냐 이거는 사람마다 다 다를 Ну, 수가 каждый 있기 человек сам 때문에. будет думать, да, что нужно делать это соответствующим образом или нет. 자, 그래서 이 이야기가 왜 강조가 되냐면 Почему это все подчеркивается? 헬라 철학은요, 헬라 사회는요, Если взять греческую философию вообще, 몸 자체를 общества, 악으로 то 생각했어요. есть считали, что плоть это зло, 자, 물질은 что 악하다, материя 극단적으로. это зло, вот такое радикальное у них было мнение, 근데 사람의 영은 선하다. но дух человека 이게 благ. 이제
헬라 철학이 극단적으로 나아갔을 때 영지주의자가 되는 거거든요. И когда вот дальше люди пошли, основываясь на греческой философии, они стали уже потом агностиками. 그러니까 플라톤이라든가 아리스토텔레스라든가 플라톤, 이런 사람들도 전부 다 Они все 육체와 정신을 둘로 나누어서 자꾸 все 생각했어요. время они рассуждали, отделяя, да, что такое плоть и что такое дух. Они отделяли это. 그래서 육체가 영혼보다 더 열등한 것으로 자꾸 이렇게 이해를 Все время 했습니다. говорили, что вот эта плоть, она хуже или пониже по уровню, чем дух. 그런데 성경은 그렇게 말을 하지 않아요. Но ведь Библия так не говорит. 자, 몸도 중요하다고 Библия 얘기합니다. говорит, что и плоть важна, 자, 영혼도 중요해요. и дух важен. 그런데 몸도 중요하다고 말하는 건 성경밖에 Но 없어요. только Библия говорит о том, что и плоть имеет важное значение. 그래서 몸과 영혼이 알맞은 균형 속에서 인생을 사는 거예요. То есть поэтому мы должны жить в балансе, да, плоти и духа. 자, 그래서 그리스도인은 성경은 몸도 중요하다고 분명하게 얘기한다는 거. И поэтому христиане должны знать, что Библия также говорит о важности тела. 주를 위해서 몸이 존재를 하는데 То есть тело существует для Господа. 여기 보면은 주님도 우리 몸을 위하신다 이렇게 돼 Также 있잖아요. написано, что и Господь для нашего тела. 그러니까 우리는 몸을 사용해서 주님께 영광을 드리는 거예요. То есть используя свое тело, мы тем самым славим Господа. 기도하려고 해요. Вот хочу помолиться. 입이 없으면, 머리가 없으면 А если 어떻게 бы не 기도해요? было уст твоих, не было бы головы, как бы мы помолились? 기도 못해요. Не сможем. 발이 없으면은 어떻게 모임에 가요? А если нет ног, как ты можешь пойти на собрание? 발의 건강도 그래서 중요한 Поэтому 것이 очень 되는 важны 거잖아요. здоровые ноги, чтобы были. 그래서 몸도 중요하다. 성경의 강조점입니다. Поэтому Библия подчеркивает, что и тело 그래서 важно. 데살로니가전서 5장에 Поэтому 보면은 1 Фессалоникийца 5 главе, 주님 강림하실 때에 когда будет второе пришествие Господа, 영과 혼과 몸이 온전하게 보존되기를 원한다 хотим, 그랬잖아요. чтобы сохранено в совершенстве были, сохранены в совершенстве и дух, плоть, дух, душа и тело. 영혼은 Что касается души, 몸을 통해서 드러나는 겁니다. оно же проявляется для плоти, да, или существует для плоти. 몸을 통해서 드러나는 것은 Через плоть проявляется, когда 내 мы говорим. 마음과 내 영혼의 표현이 되는 거예요. И тем самым я могу выразить то, что у меня есть на душе, в духе моем. 하나님이 이렇게 만드셨어요. То есть Бог так сотворил. 둘 다 중요하다. Поэтому и плоть, и дух важны. 근데 우리는 교회 가운데서 자꾸 어떤 그 헬라 철학의 영향을 받아서 그런지 Не знаю, может быть, под влиянием греческой философии, даже церкви часто. 영적인 것이 훨씬 탁월하다는 생각을 자꾸 하는 Все 거예요. время держимся за мысль, да, что духовное это более превосходящее что-то, чем душевное. То есть 영적인 거는요, плотское. 물질적인 것을 통해서 표현되는 겁니다. А ведь духовное, оно же проявляется через материальное. 항상 그래요. Всегда было так. 그래서 그 중요도가 Поэтому вот эта степень 마찬가지예요. 둘 다 важности, 중요한 거. да, она одинаковая, она касается и 그러니까 плоти, 이런 거죠. и 쉽게 духа. 얘기하면 이런 것들이 우리 생활 속에 어떻게 들어와 있냐면 Если вот попроще сказать, как в нашей жизни проявляется это, 교회 생활이 훨씬 더 중요하다. что церковная жизнь, она важнее. 그 다음에 가정 생활이라든가 사회 생활은 덜 В 중요하다. жизни в семье, в обществе это менее важно. 맞아요, 틀려요? Правильно так рассуждать или нет? 그건 성경의 가르침이 아닙니다, Так это же не 여러분. основано на библейском учении. 그거는 헬라 철학이에요. Это греческая философия. 내가 가정 생활하는 거 영적인 거예요. Вот то, что я живу семейной жизнью, это тоже относится к духовной жизни. 내가 신앙 생활, 사회 생활하는 거, 직장 생활하는 거, 그거 영적인 거예요. Моя жизнь в обществе или на работе это тоже относится к духовной стороне. 그것이 더 열등한 것이 아닌 В 거예요. коем случае это не является ниже по уровню там. 그러니까 우리가 주님을 섬길 때에 Поэтому, когда мы служим Господу, 구원받은 이후에 우리의 모든 삶으로 섬기는 거예요. мы служим Господу вот всем, что 그러니까 есть у нас 성경에 после спасения. 로마서 12장에 그렇게 돼 있잖아요. Поэтому к Римлянам 12 главе. 너희 몸을 하나님의 거룩하신 산 제사로 너희 몸을 드리라 이렇게 돼 Как 있잖아요. жертву живую, да, для разумного служения. Тело представьте, что 자, написано. 몸을 드리라. Тело представьте. 영혼 빼고 몸만 드리라는 얘기 Там же 아니잖아요. не написано, что только тело представьте, без духа, без души 그 вашей. 말 아니죠? Не об этом же идет речь. 모든 것을 다 То есть 드리라 그 말이에요. все, 모든 것. что есть, вот 그래서 это нужно отдать. 성경은 몸도 중요하다고 분명하게 Поэтому 얘기합니다. четко Библия говорит о том, что и плоть важна. 그래서 우리 어떤 사람이 복이 있는 사람이냐면 Поэтому какие люди блаженные? 음식을 가리지 않고 맛있게 잘 먹는 사람이 복이 있는 사람인 Все же 거예요. благословенный человек тот, который ест все подряд.
не отделяешь. 그 사람 복이 있는 На самом 사람이에요. деле это 왜? благословенные люди. 그 몸을 위해서는 Ведь для плоти 좋은 입맛이 필요하거든요. да, требуется, чтобы был у тебя хороший аппетит, так ведь? 그래서 맛있게 먹는 거, Поэтому, когда человек с 잘 аппетитом 먹는 거, кушает, хорошо 신앙생활이에요. кушает, это тоже есть сторона духовной 그러니까 жизни. 문제는 뭐예요? Проблема в чем? 이것만 추구하는 것이 문제라는 얘기예요. Проблема в том, когда чересчур, когда увлекается только этим человек. 그러니까 지나치면 항상 그건 옳지 Когда 않아요. чрезмерно чем-то увлекается, нет ничего хорошего. 근데 성경은 분명하게 Но Библия ясно говорит, 우리 몸을 위한다 что 그랬으니까 для тела мы должны еще жить. 그리스도인들이 함께 모여서 식사할 때 기쁘게 즐겁게 맛있게 식사하면 그건 정말 잘하는 거고 Действительно 하나님 замечательно. 보시기에도 Глаза 기뻐하시는 거예요. Бога, 그게. да, когда христиане собираются вместе с аппетитом, все вкушают. 그래서 자꾸 세상과 교회를 나누지 마세요. Поэтому не будем все время да, разделять этот мир и церковь. 교회 안에서는 우리에게 직분을 주셨지요. Да, в церкви нам даны всякие служения, 근데 세상에서는요 а в миру 소명을 줬어요. есть призвание у нас. всё же. 직업입니다. 직업. Это наша, оно связано с нашей 우리는 профессией, 우리가 하는 работой. 일을 통해서 하나님께 영광을 드리고 То есть своей работой, жизнью своей мы славим Бога. 그러니까 직장 생활이라든가 돈을 버는 일이 하찮은 일이 아니에요. И 이게. то, что мы работаем где-то на производстве, зарабатываем деньги, ни в коем случае это не какой-то унизительный, что-то худшее, чем духовная жизнь. 그렇게 생각하면 잘못된 Если человек 겁니다. так рассуждает неправильно, 그 일도 중요한 거예요. это все 중요한 거. тоже важно. 자, 그래서 조금 생각을 поэтому всё 성경을 же 따라서 하는 것이 중요합니다. Очень важно нам тоже размышлять по Библии. 그래서 우리 몸도 하나님이 귀하게 쓰셔요. Поэтому Бог нашу плоть также очень драгоценным образом использует. 6장 14절 다시 한번 14 읽어봅시다. стих читаем еще раз. Бог воскресил Господа, воскресит и нас силою Своей. 예수님이 부활하셨는데 Господь Иисус воскрес. 또한 하나님이 권능으로 우리도 다시 살리실 거라고 얘기를 И 했죠. тут сказано, что Господь силой своей воскресит и нас. 우리를 다시 살리신다. Воскресит вновь 죽은 нас. 건 뭐예요? А что тогда мертвым является? 죽음은 뭐죠? Что вообще смерть означает? 사람은 불멸하는 존재입니다. Ведь человек 불멸. это бессмертное существо. 즉 영혼을 얘기하는 То 거예요. есть речь идет о духе 그러니까 нашем. 우리가 죽는다 그럴 때는요. Когда мы говорим, что мы умрем, 몸의 죽음을 얘기하는 거예요. мы говорим о смерти плоти. 근데 죽은 너희를 다시 살린다는 거는 무슨 Но 말이에요? что означает, что воскресит вас мертвых опять? 몸을 살린다는 얘기잖아요. Речь идет о том, что и тело воскресит 그래서 нас. 몸의 부활이라는 것이 Поэтому воскресение тела плоти 하나님이 우리 몸을 위하신다는 것의 증거입니다. это является доказательством, что Господь для тела нашего существует. 물론 주님은 신비한 몸으로 신령한 몸으로 부활하셨습니다. Конечно, Господь, да, Он воскрес просто удивительным, просто Он мистическим способом, таинством. 그런데 주님이 재림하시면 Но когда Господь придет во второй раз, 우리도 주님과 같은 신령한 몸으로 변화하는 мы 거예요. также изменимся, да, вот такое же тело Господне, вот удивительное тело, 그런 상상들 하시는가 모르겠는데 духовное тело, вот я не знаю, вот так вот представляете? 어떤 몸일까요? 어떤 Какое же 신령한 это тело? 몸이라는 게 어떤 Вот 몸일까요? духовное тело, да, вот это что означает? Вы представляете? 상상해 보면 재밌어요. Вообще, если представить, будет удивительно, 뭐 смешно, 상상이 아니더라도 интересно. Даже не 성경의 представляя, 어떤 표현들을 이렇게 찾아가다가 но 보면은 когда наталкиваешься на какие-то выражения 아, библейские, 어떤 몸이겠다 대략 짐작은 할 수 примерно 있어요. ты можешь догадаться, какое тело мы воскреснем. 한마디로 얘기하면 4차원이에요. То есть 4차원. одним ты можешь говорить о четвертом измерении, 시간과 공간을 초월하는 거예요. когда это вне всякого времени, пространства. 요한 1서 3장에 1 Иоанна 3 главе 부활하신 예수님처럼 우리도 될 거라고 지금 얘기를 하고 там же 있거든요. говорится о том, что мы станем такими, как воскресшее тело Иисуса 그럼 Христа. 부활하신 예수님의 모습을 제일 먼저 보여준 게 И прежде всего, когда 마태복음 17장에 Иисус предстал, 변화산에서 모세 엘리야가 나타났을 때잖아요. впервые показал, каким он будет в воскресшем теле, это на горе Преображения, да, когда он показал, появился с Илией и Моисеем. 자, 어떤 모습이었어요? Какой у него было, как он выглядел тогда. 예수님이 Иисус был, 평소와 달랐잖아요. отличался от обычного. 부활하신 예수님의 모습을 보여준 건데 То есть он показал себя как воскресшим себя, да? 기억 안 나세요? Вспомните, как там описано, что 이게 우리가 되어질 모습이니까 한번 찾아봅시다. вот тоже таким же образом и мы предстанем, поэтому должны найти. 마태복음 17장 Матфея 17 глава, от Матфея 17, 2절 보시면 2 стих.
같이 읽어봅시다. И Читаем. преобразился пред ними, и просияло лицо его, как солнце, одежды же его сделались белыми, как свет. 외적으로는 То есть внешне 얼굴이 해처럼 빛날 것이다. лицо будет сиять, как свет белый, да? 그리고 옷이 빛과 같이 휘어졌다. Преобразится, он просиять будет, и одежды сделались белыми, 아, 옷도 입고 사는 것 как 같아요. солнце там, да, и одежда будет как свет. 근데 아주 그냥 빛처럼 Просто 하얗다. будет 이런 один 모습이겠죠. белый свет будет. Ну, так будем выглядеть. 또 어떤 모습일까요? А еще как будем выглядеть? 요한복음에 보면은 Иоанн, 부활하신 예수님이 когда воскресший Иисус уже, 도마와 함께 있는 제자들을 찾아왔잖아요. когда пришел к ученикам, да и к Фоме, 그런데 문들이 닫혔는데 двери были закрыты, 예수 들어오셨다고 그래요. написано, что Иисус вошел. 자, 20장 20 глава Иоанна, 26절. 26 стих. После 8 дней опять были в доме ученики его, и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал: «Мир вам». 자, 여기 문들이 닫혔는데 예수님이 오셨다. Двери были заперты, но Иисус вошел. 이 공간의 제약을 안 받는 Все, 거잖아요. никакой преграды в плане пространства. 지금은 여기 가면 Если 부딪히잖아요. сейчас сюда пойдешь, ты 근데 столкнешься. 과학적인 이론은 통과 가능해요, 사실은. Но если взять по научной теории, на самом деле можно пройти. 원자 안에는요, Ведь внутри атома, 뭐가 있어요? что 원자. там есть? 전자도 있고, Есть 양성자도 электроны, 있고, 뭐 중성자도 있고 그러잖아요. там 그것이 кванты, там 이렇게 нейтроны, 운동하고 있는 거, электроны. 운동하고. Они все находятся в движении. 공간이 있는 거예요, То есть, 공간이. значит, есть там 이 пространство. 공간을 А 압축해버리면요, если вот сжать вот это вот пространство, 지구가 얼마만큼 할까요? 지구를 압축하면 вот 얼마만큼? представьте, вот если 공간을, Землю, 모든 да, 공간을 없애고, а вот так вот сжать, да, убрать все пространства на Земле. 지구가 어느 정도 크기인 줄 아세요? Вы знаете размер вообще Земли? 축구공 한 개. Вот как футбольный мяч будет, если 근데 сжать. 공간이 있기 때문에 이렇게 커 보여, 이렇게 큰 Поскольку есть 거예요. пространство, поэтому Земля 그러니까 кажется большой. 현실적으로 불가능하지만 То есть реально это кажется невозможно. 이런 원자나 중성자 이런 원자 사이를 뚫고 이렇게 들어갈 수는 있는 거예요. 이론적으로는. То есть теоретически можно пробраться через пространство вот этих молекул, нейтронов, 자, 근데 электронов. 어찌됐든 Во всяком случае, 4차원이에요. речь идет о четвертом измерении, 시간과 공간을 초월해 когда ты 버리잖아요. вне всякого пространства, времени. 그 예전에 Раньше. 사랑과 영혼이라는 영화가 있었어요. Вот был такой 사랑과 фильм, 영혼. да, «Любовь и душа». 뭐 데미 무어라는 Деми Мур там играла главную роль. 뭐그 유명하잖아요. 안 봤어요? Не видели, да, известный фильм? 너무 거룩하시다. Вот какие вы святые такие. 좀 보고 사세요. Не смотрите на это. Русский переведение. 그 왜 도자기 빚는 장면 있잖아요. Когда там что-то там из глины что-то там делают, 어찌됐든 значит, все видели, пастор. 남자가 죽어가지고 영혼이 Мужчина умер, его 막 душа его 이런 뭐 지하철도 막 통과해서 들어가 проходит 버리고 막 через 그런 거 метро, 나와요. там такие сцены есть. 하여튼 그것이 마치 우리가 지금 그 공간을 초월한다는 것이 그런 의미일 거예요. Вот этот смысл, наверное, вкладывается, когда мы говорим, что будем вне пространства и времени. 좋은 영화도 있으면 보시고. Поэтому смотрите, не пренебрегайте 근데 хорошие 이제 우리가 фильмы. 보는 건 달라요. Но единственное, что мы по-другому смотрим, да? 그리스도인으로서 보는 То есть мы 거니까 уже смотрим как христиане. 세상 사람들이 보는 것과는 다를 수 있고 Конечно, по-другому смотрим, чем мирские люди. 그 뭐예요? 우리가 성경만 읽고 책은 Поэтому не только Библию читаем, 노래는 찬송가만 부르고 а когда мы читаем только Библию, поем только гимны. 그렇게 살 수도 Мы 있어요. можем так жить. 그게 잘못된 건 Я не 아니에요. говорю, что это плохо совсем. 그런데 Но 아직은 세상에 мы 사니까 пока еще живем в этом мире. 좋은 영화도 보시고 Поэтому смотрите хорошие фильмы. 좋은 책도 있으면 좀 읽어보시고 Если есть хорошая литература, читайте. 그러면 도움이 되는 게 Это все 많잖아요. поможет. 뭐 예를 들면 나는 그리스도인이니까 뭐 아, 세상 책 안 읽어 하는 식으로 뭐 그 선택이니까 그렇게 살 수도 있지만 Конечно, ты можешь сказать, я христианин, я не буду прикасаться к чему-то мирскому, это твой выбор, ты можешь так жить, но 그러면은 너무 это чересчур, наверное.
지나친 것이 Крайне. 아닐까 싶은데 하여튼 좋은 거는 접하세요. Поэтому, если что-то 그리고 хорошее, 올바로 판단하면 되는 거니까요. главное правильно рассуждать. 자, 어찌됐든 주님이 부활하셨기 때문에 Итак, Господь 우리도 воскрес, и мы 부활한다. воскреснем. 그래서 신령한 몸으로 바뀌는 겁니다. То есть изменимся духовное тело. 빌립보서에도 그런 얘기 나오죠. Филиппийцам также идет, упоминается. 빌립보서 3장 3 глава, 21절입니다. 21 стих. который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его, силою которого действует, покоряя себе все. 주님의 영광의 몸의 형체와 같이 변한다. 똑같이 이렇게 바뀐다 그랬고 То есть вот так же мы изменимся, как славное тело Господа. 고린도전서 15장에는 조금 더 자세히 이제 나와 있잖아요. А 1 Коринфянам 15 главе, да, там уже подробнее 죽을 описывается, 몸이 죽지 않을 몸으로 что мертвое тело, оно воскресится, бессмертное тело. 그러니까 부활의 몸을 입었을 때 우리는 영원히 존재하는 겁니다. То есть, когда мы 영혼과 облечемся в 몸이 воскресшее тело, все уже вечно будет существовать и тело наше, и 지금은 душа. 우리가 연약한 육체에 쌓여 있기 때문에 충분히 이해하지는 못하나 Но из-за того, что мы сейчас живем в теле, да, мы не сможем сполна все это понять. 아직은 우리가 3차원에 살아요. Пока что мы еще живем в третьем измерении. 근데 시공을 초월하는 4차원에 가면 훨씬 더 Когда преодолеем 삶이 пространство, 풍성하고 황홀할 것 время, 같은 생각은 들잖아요. окажемся в четвертом измерении, там совершенно другая по качеству жизни. 자, 그 다음에 또 한 가지는 이제 여기 중요하게 이제 언급하고 있는 게 6장, 다시 고린도전서 Еще что-то 6장 внимание, что обращается в 6 главе, 15절부터 19절 한번 с 읽어봅시다. 15 по 19 стихи читаю. Разве не знаете, что тела ваши суть члены Христовы? Итак, отниму ли члены у Христа, чтобы сделать их членами блудницы? Да не будет. Или не знаете, что совокупляющийся с блудницей становится одно тело с нею? Ибо сказано, два будут одна плоть. А соединяющийся с Господом есть один дух с Господом. Бегайте блуд, всякий грех, какой делает человек, есть вне тела, а блудник грешит против собственного тела. Не знаете ли, что тела ваши суть храм живущего в вас Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои. 자, 구원받기 전에는 내 몸입니다. То есть до получения спасения тело принадлежало мне. 근데 구원받으면 А после спасения 소유권 이전이에요. совершенно право собственности переходит. 예수님의 몸입니다. 이제. Все, уже тело Христово. 그리스도의 Христу. 몸이에요. Это тело Христово будет. 그리고 성령의 전, 성령이 있는 집이다 그 Это 말이거든요. дом для храма Божьего. 그러면 이제 То есть, извините, 완전히 это храм для Духа Святого. 그럼 우리는 뭐냐? А мы тогда кто? 주님의 것을 관리하는 청지기 입장이 되는 То 거예요. есть мы 청지기. находимся в таком положении, в статусе управляющего, да, который должен управлять тем, что принадлежит 그러니까 Господу. 주인의 재산을 잘 관리를 То есть мы 해야죠. должны хорошо управлять вот этим тем, что относится к Господу. 이건 정당한 거래입니다. Это будет правильная сделка. 주님이 피로 값을 지불하셨어요. Если Господь искупил нас кровью своей, 그래서 우리의 영혼도 사셨고 우리 몸도 то 사셨어요. искупил и плоть нашу, и дух наш. 주님의 То есть 몸입니다. мы теперь, тело относится к Христу. 주님의 영혼입니다. И душа, 우리는 дух принадлежит Господу. 이 몸에 있는 동안에 그것을 관리하면서 사는 И 청지기다. поэтому мы, как управляющие, да, пока живем в это теле, должны все этим управлять. 그리스도인의 금전 생활 있잖아요. Вот 금전 когда 생활. финансовая жизнь у 그거 христиан, 뭐냐면요. что, о чем это говорит? 주님의 것이에요. Что 주님의 все 것. принадлежит Господу. 그거를 내가 관리하는 겁니다. И я просто управляю этим. 그것이 마치 내 것인 것처럼 А то как будто это все мое. 내가 벌었으니까 내 Я 마음대로 заработал, 쓴다. поэтому буду тратить, как я хочу. 틀렸어요. Неправильно. 그리스도인은 Христиане, 돈을 써야 되는 데가 사실은 정해져 있어요. хотя четко у них определено, на что они должны потратить деньги. 여러분이 그 경제 생활을 어떻게 하는지 한번 돌아볼 필요가 Поэтому 있는데 иногда стоит оглянуться, как я трачу финансы. 복음을 전하는데 사용되고 있는가? То есть использовали ли это для благовестия? 반드시 그거 체크하세요. Непременно на это нужно 자, посмотреть. 그다음에 Затем, 기본적으로 우리 생존을 위해서
Для 지출할 수 своего 있어, 생존. существования траты. На что я трачу расходы? 그 다음에 또 지출할 수 있는 데가 А еще 어디죠? мы тратим на что? 가정 안에서 На семью, 뭐 자녀를 올바로 가르치기 для 위해서. правильного воспитания детей. 근데 자녀 교육할 때 세상 아이로 키우지 Но 말고 ни в коем случае не должны воспитывать как мирских детей, расти их. 그다음에 건강을 관리하기 위해서. Затем для здоровья. 그리고 비록 주님이 오시겠지만은 Окей, знаем, что Господь придет, 아직 오지 않은 пока не пришел. 미래를 위해서도 조금씩 준비해 두는 게 Для 맞아요. будущего тоже нужно немножко также потратить. 그 밖에 또 Подготовить, 지출해야 될 때가 어디가 있을까요? приготовить. Помимо этого, на что еще тратим? На что расходуем? 뭐 자비를 베푸는 일 Ну, на милосердие какое-то, на гуманно. 그런 명목들을 명확하게 해가지고 То есть нужно как бы вот этот список составить примерно. 내가 실제로 삶을 어떻게 살고 있는가를 봐야 됩니다. То 봐야 есть мы 돼. должны иметь представление, да, как я живу в реальной жизни, как я. 머리로 используя 생각하는 свои 것하고 финансы. 머리로 생각하는 것하고요. Когда ты просто теоретически это в голове держишь. 글자로 써서 И 이렇게 когда 보는 ты 건 달라요. напишешь, да, и будешь смотреть, это все же по-другому 내가 воспринимается. 나를 그리스도인으로 판단할 때는 Вот когда, будучи христианином, я сужу о себе, 조금 신령하게 사는 것처럼 자꾸 이렇게 생각이 들거든요. конечно, хочется думать, да, что все же я живу больше духовной 근데 жизнью там. 그거를 문자화하고 수치화해 보면은요. Но если вот посмотреть на 문자 숫자로 하면 буквы, на цифры, 그러면은 내가 생각한 것과 전혀 다른 그리스도인의 모습이 나와요. может быть, я совершенно другой, вот, чем я вообще представляла себе, да. 자, 예를 들면 Например, 하루가 24시간인데 24 часа в сутках. 내가 성경을 읽는데 드리는 시간이 얼마쯤 Сколько времени 되는가? я трачу на чтение Библии, 내가 기도하는 데는 на молитву, 뭐 교제하는 на 데는 общение. 뭐 이렇게 해가지고 Вот так вот. 그야말로 주님이 기뻐하시는 쪽으로 얼마만큼 사는지 한번 계산을 해봐요 실제로. Посчитайте, да сколько же времени вы тратите на то, чтобы порадовать Господа. 그 다음에 또 이제 직장 생활이라든가 Затем 여러 가지 остальное время на 생활이 работу, на другое. 시간 숫자 다 계산해 То 보세요. есть вот на цифры посмотрите время. 그러면 우리가 정말로 Тогда насколько мы 한 주일, 한 달 중에서요. в течение недели, месяца 정말 작은 부분을 주님께 드리고 있다는 걸 발견하게 될 거예요. вы тогда обнаружите, к сожалению, да, что очень мало мы посвящаем Богу. 근데 우리 생각은요. А мы-то как сами думаем. 주님이 전부지 하고 산단 Мы 말이에요. живем так же, как будто Господь это все в моей жизни. 근데 실제로 이렇게 들여다보면 달라요. И когда на самом деле посмотрим, видим, что это отличается. 여러분, 경제 생활도 마찬가지입니다. Поэтому наша финансовая жизнь, что-то связанное с 실제로 материальной. 내가 어떻게 사용하고 있는가 이런 것들을 잘 이렇게 좀 직접 봐야 돼요. 대면해 봐야 돼요. нужно не напрямую смотреть, ну, как я реально живу, да, в материальной 그래야 жизни. 생각하게 되고 이것을 더 나은 방향으로 계획하게 되고 이렇게 사는 거예요. Размышлять и где-то планировать, чтобы правильно жить. 그냥 입술로 머리로만 Не 생각하면은요. просто на словах там или в голове 자기 держать. 자신을 하나님 앞에서 잘못 판단할 수가 То есть мы можем 있습니다. как-то неправильно судить также о себе перед Господом. 그래서 저도 이거 해봤어요. Я тоже пробовал это делать 몇 차례 해봤어요. 몇 차례. несколько раз. 제가 생각했던 그런 사람이 Я 아니더라고요. пришел к выводу, что я, оказывается, не тот человек, чем я 괜찮은 줄 представлял. 알았는데 Думал, что я более-менее нормальный человек. 내가 정말로 작은 оказывается, 부분을 주님께 드리고 только. 모든 걸 드린 것처럼 행세하고 살았구나. Отдаю Господу, да, он притворялся, будто бы я такой духовный 얼마나 человек. 그리스도인의 삶 속에서도 위선이 많이 들어있는지 몰라요. Вы не представляете, сколько в христианской жизни много всего лицемерного, 내가 나를 볼 때도 показного. 그러는데 Если я, глядя на себя, так пришел к 마지막 выводу, 날에 주님 심판대 앞에서 하나님이 회개하시면 어떻게 когда 될까? предстанет потом перед судилищем Господним, Бог будет судить, Господь сам, да, что будет? 전혀 다를 거라는 Совсем 거죠. по-другому, наверное, даст оценку. 실제로 그런 걸 해보세요. Поэтому на деле нам нужно попробовать вот так 이게 вот пожить. 권면입니다. Я 권면. просто советую. 왜냐하면 그렇지 않고 생각하고 입술로 아무리 해봤자요. Потому 별 что если 효과가 так не 없어요. делать, только на словах, устно, да, в голове держать, то эффекта не будет. 자, 우리 몸은 어찌됐든 주님 것이니까 Поэтому тело наше это Господне 하여튼 알맞게 주님의 для 영광을 줬어야 Господа. 된다. Поэтому давайте все это использовать 그다음에 также соответствующим образом для 그리스도인이 Господа. 왜 존재하느냐? Для чего существуют христиане? 20절입니다. 20 стих. Ибо вы куплены дорогою ценой, посему прославляйте Бога и в телах ваших, и в душах ваших, которые суть Божия.
그런즉 너희 몸으로 하나님께 영광을 Посему 돌리라. прославляйте Бога в телах ваших и 여기 душах. 몸으로 그러니까 몸만이 아니에요. Имейте в виду, что не только в телах наших, да. 너희 몸으로 그럴 때는 Когда говорим телом, 네 자신을 얘기하는 네 자신. имейте в виду, что самим собой прославляйте. 네 몸과 영혼을 다 말하는 겁니다. Вот имейте в виду и душа, и тело. 그래서 결국 그리스도인의 자유는 주님께 영광을 돌리기 위한 자유다. То есть наша свобода у христиан заключается в том, чтобы славить Господа. В этом свобода. 이거 확실하게 해야 됩니다. Давайте утвердимся в этом. 고린도전서 10장 10 глава 1 Коринфянам, 31절 31 стих. Итак, едите ли, пьете ли, или иное, что делаете, все делайте в славу Божию. 자 여기 보면은 무엇을 하든지입니다. Что вы не делали, 먹든지 едите 마시든지 ли, 무엇을 пьете 하든지 или что, иное, что 다 делаете, 하나님의 영광을 위해서 все 하라. делайте в славу Божию. 우리는 하나님의 기쁨과 하나님의 영광을 위해서 존재한다. И поэтому мы существуем для радости, для того, чтобы угодить Господу. 자, 그것이 사실이라면 어떻게 사느냐? Если действительно это правда, то как мы должны жить? 로마서 6장 К 19절. Римлянам 6:19. 육장 19절. Человеческому ради немощи плоти вашей, как передавали вы члены ваши правы нечистоте и беззаконию на дела беззаконные, так ныне представьте члены ваши правы праведности на дела святые. 어떻게 해서든지 죄를 안 지으려고 죄와만 싸우는 사람은 결단코 죄에서 해방될 수 없습니다. Вот любой человек, да, который будет сражаться только с грехом, в итоге он не выйдет из этого сражения, не сможет преодолеть. 반대쪽 Нужно еще 관점에서 해야 обращать 될 게 있어요. внимание на противоположное, то, что он должен еще делать помимо этого. 이제는 너희 지체를 의에게 종으로 드려 거룩함에 이르라 Так 이렇게 돼 ныне 있잖아요. представьте члены ваши рабы праведности на дела 사실 святые. 죄를 안 지으려고 하는데 머무르는 것은 Когда человек останавливается только на том, чтобы не грешить, 성숙하지 못한 거예요. это говорит о том, что он не достиг зрелости. 의를 이루는데 А вот для того совершения, 의롭게 사는 쪽으로 а нужно еще дойти до того, чтобы жить праведной жизнью, чтобы правда. 너희 지체 네 몸을 이쪽으로 Поэтому 드려라. члены ваши, представьте, вот сюда, 그것이 주님께 영광을 드리는 거예요. это и есть славить Господа. 그리고 우리 몸을 산 제사로 하나님께 드리라고 했잖아요. Когда скажешь, представьте тела ваши в жертву живую, 로마서 12장 12 глава, Римлянам. 1절입니다. 1 стих. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божиим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего. 예배라는 말 있잖아요. 예배. Служение тут есть. 여기는 지금 건강한 예배라고 돼 있죠. Разумного служения. 제 성경에는 신령한 예배라고 돼 있어요. Для святого служения, духовного служения, то есть духовного на самом деле. 어찌됐든 어떻게 하든 예배는 Во всяком случае, служение, 이거를 구약의 단어로는 제사입니다. 이게. то есть если взять язык ветхозаветного времени, это жертвоприношение. 구약에서는 제사라는 단어가 신약에서는 예배라는 단어로 В 쓰는 ветхозаветное 거예요. время жертвоприношение, в новозаветное время поменялось на служение. 근데 예배가 뭐냐? духовное. 예배는 뭐냐? Хорошо, что же такое духовное 너희 служение? 몸을 하나님이 기뻐하시는 Это 거룩한 산 제사를 представить 하나님께 자기를 드리는 거예요. Тела наши, жертву живую, святую, благогодную Богу, Богу представить. 신앙 생활은 예배하는 삶이에요. Поэтому наша духовная жизнь связана со служением духовным. 자, 언제 예배해요? Когда мы совершаем это духовное служение, 주일에 예배 시작하고 예배 끝 когда 이거 мы 아니고 приходим в воскресенье, от начала собрания до конца собрания, нет, не это время, 구원받은 날부터 со дня получения спасения, 주님 만나는 до дня 순간까지예요. встречи с Господом, с этого, до этого момента. 그러니까 평생의 일입니다. То есть, получается, 평생의 일. всю жизнь мы должны этим 우리의 заниматься. 삶 모든 것이 주님을 예배하고 제사 Вся 드리는 наша 겁니다. жизнь, она связана с как раз жертвой Богу,
그 разумного 제사를 드리는 служения. 제사장은 바로 나예요. А кто священник тогда? Священник это я как раз. 그리고 제물도 나예요. И там жертва являюсь я сам. 그래서 베드로 성경에는 제사장이 나라는 얘기를 했고 Поэтому в 1 Петре написано о том, что священник это я, мы священники. 사도 바울은 А Павел 제물도 너라는 얘기를 하고 говорит, 있는 что жертва 거거든요. это есть и вы сами жертвы. 자, 그래서 예배라는 것이 무엇인가를 정확하게 이해를 할 때에 И для правильного, четко понимания, что такое духовное служение, 우리의 삶이 달라집니다. когда ты это понимаешь, жизнь твоя поменяется. 그래서 몸을 드려라. Поэтому тело ваше представьте. 또 우리 몸으로 주님의 일을 하는데 드리라 그랬어요. Если тело свое мы должны представить для служения Богу. 고린도전서 15장 58절에 보면 1 Коринфянам 15, 58. 15 глава, 58 стих. 읽어보겠습니다. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш нечестен пред Господом. 우리가 신앙생활을 올바로 이해해야 되는데 Для правильного понимания нашей духовной жизни, 우리가 구원받았다고 해서 항상 잘 사는 게 아니에요. это не значит, что то, что мы получили спасение, всегда будет все благополучно в нашей жизни. 항상 신앙의 그 형편, 모습이 좀 달라요. Каждый раз в духовной жизни у нас что-то будет, какие-то перемены по-другому. 흔들리는 때도 틀림없이 있는 Будут 거예요. моменты, когда ты будешь колебаться где-то. 너무 там. 지나치 그리스도인은 절대 흔들릴 수 없어. 그런 Не 얘기하면 안 надо 됩니다. приходить к радикальному мнению, что христиане никогда не поколеблются там. 그거 뭔가 잘못된 사람이 Как 하는 неправильно 얘기예요. так рассуждать. 왜 흔들리지 말라고 얘기하겠어요? Почему тогда сказано, что не колеблетесь? 흔들리는 일이 있으니까 흔들리지 말라고 한 거예요. Потому что бывают такие моменты, когда ты колеблешься, поэтому сказано. 왜 잠자지 말라고 해요? Почему сказано, чтобы мы не 잠자는 дремали? 사람이 있기 때문에 그러는 Потому что есть люди 거예요. дремлющие. 그러니까 여러 가지 신앙생활 속에서도 부정적인 모습도 있고 긍정적인 모습이 Это в нашей 끊임없이 духовной 반복이 되는 жизни. Все это 거예요. повторяется, чередуется, да, где-то там негативные какие-то моменты, 그렇지만은 положительные. 견고하고 견고하게 просто 흔들리지 말고 нужно стоять твердо, стараться не шататься, не 마치 그 나무가 колебаться. 심긴 것처럼 지금 얘기를 하고 있는 Тут 거예요. говорится, как будто как дерево посаженное, да? 그래서 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. Преуспевайте всегда в деле Господнем. 주의 일에 힘쓰는 사람이 있어요. Есть люди, которые стараются подвязаться в деле. 더 힘쓰는 사람도 있어요. Есть люди, которые еще больше стараются. 주님이 각각 다르게 대우하실 거예요. То есть, наверное, Господь каждому по-разному будет относиться, каждому. 로마서 16장에도 분명하게 고별을 둡니다. Римлян 16 главе там четко идет разделение. 주를 위해서 힘쓴 자도 있는데 더욱 힘쓴 자도 Когда 있다고 분명하게 описываются люди, 이렇게 고별을 которые 해뒀어요. потрудились для Господа, еще больше потрудились, там различаются. 그래서 우리는 더욱 사랑하고 Мы должны еще больше любить. 더욱 힘쓰는 자들이 되기를 больше 바라는 게 우리 소망이어야 стараться. 되겠죠. То есть это должно стать нашей надеждой, желанием. 자, 그래서 실제로 이렇게 하나님께 영광을 드릴 수가 있습니다. Мы таким образом на деле можем славить, таким 그리고 образом Бога. 우리 손과 발은요, Наши руки, наши ноги, 봉사하는 손, 전도하는 발이 되는 게 맞아요. то правильно, если они будут ногами для служения, и руками также для служения. 우리 시대는 너무 쉽게 전도해요. В наше время очень просто, то есть очень легко мы хотим благовествовать. 그러니까 자연스럽게 복음 전하기 위한 어떤 수고들을 안 하려고 하는 습성이 생겨요. Поэтому, само собой, возникает такая привычка, да, ну, не трудиться для благовестия. 자, 여러분에게 누군가 복음을 전한다면 Если бы вам кто-нибудь благовествовал бы, 친구가 вот друг 문자를 보냈어요. отправил вам смс-ку, 친구가 직접 전화를 했어요. либо он сам лично он позвонил, другу, 배째에 있는 친구가 직접 나를 만나러 왔어요. либо человек, живущий в Питере, друг, да, приехал со мной лично встретиться сюда. 어떤 게 더 감동이 Поэтому 되겠어요? чем вы будете больше тронуты? Что вас больше тронет? 시간을 더 많이 Когда 들이고요. человек больше времени потратил, 돈이 더 많이 들어가면은요. материальных средств больше потратил, 사람의 마음이 감동하게 돼 있는 конечно, ты 거예요. будешь этим тронут. 근데 세상이 Но 편리해지니까 поскольку стало нам легче жить в этом 사람들이 мире, 굉장히 편하게 전도하려고 да, и 해요. люди хотят очень так комфортно благовествовать. 그렇지 않습니다. 여러분, 뭐 예를 들면은 우리 인터넷에서 그 첫 번째 말씀 들어봐요. Когда мы говорим, у нас в интернете есть сайт, послушай слово там, 얼마나 편해요.
Насколько удобно, да? 근데 더 좋은 거는요. Но лучше все, 몸이 가는 게 더 когда 좋아요. твое тело пойдет к этому 혼자 들어라 человеку. 그러면은 그 혼자 잘 듣는 사람 참 드물어요. Очень редко найдется человек, когда один будет сидеть и слушать. 그 어떻게 해야 돼요? Что нужно делать? 내가 가서 Я сам пойду к нему, 혹은 그분이 либо 와서 он придет, 같이 이렇게 듣는 и 거예요. вместе сидя 같이. будем слушать. 같이 들으면서 성경도 Да. 찾아주고 И находишь там 또 местописание, 반응도 보면서 смотришь на реакцию. 너무 지루해하면 잠시 Если слишком 중단도 시키고 уже 다음을 нас- 약속하기도 하고 Скучно уже ему слушать, тогда откладываешь на 하고 следующий 싶은 раз. 얘기 하면은 또 들어주기도 하고 Если еще хочет, то выслушивай. Если он хочет что-то сказать, 그런 выслушиваешь. 과정들을 쭉 거치는 게 훨씬 더 좋아요. Это намного лучше проходить через такие процессы. 근데 우리가 그런 수고를 안 해버리려고 하고 Мы 상대에게 다 стараемся не 맡겨버리려고 трудиться вот 하거든요. так, хотим все отдать, поручить этому человеку, пусть сам все делает. 여러분 경험상 по своему 첫 опыту. 번째 말씀 드리세요. 그러면 그 말씀 그대로 듣는 사람들 많던가요? Много ли было людей, которым вы советовали послушать слово даю до конца слушал? 거의 없어요. Почти не было, да. 그러니까 우리가 더 수고해야 되는 거예요. Поэтому нам нужно больше 그래서 постараться. 가능하면은 По 대면해서 возможности встречайтесь лицом к лицу 함께 말씀을 들어요. и 함께. вместе слушайте слово. 그게 더 좋은 Это 방법이에요. лучший способ. 괜찮아요, 괜찮아요. 그래서 우리가 전도하는 방법도 조금 바꿔야 Поэтому 됩니다. стоит нам поменять вот этот метод и способ благовестия. 그렇게 하고 그래서 하여튼 어찌됐든 На всякий 부지런 случай, 그리스도인은 부지런한 존재입니다. христиане должны быть прилежными, старательными, усидчивыми. 그 여러 얘기가 조금 더 있는데 여기까지 Да, 하시죠. хотел бы еще о чем-то сказать, но давайте на этом завершим. 자, 이렇게만 얘기할게요. 제가 Только еще 제목만 скажу, 얘기할게요. 자, 구원을 받았다고 하면서 죄 가운데 계속 살 수 있다면 근본이 잘못된 사람이다. если человек считает себя спасенным, но все так же пребывает в грехе, значит, у него что-то не то с основой. 자, 그다음에 열매로 보아서 그들을 안다고 Затем 했습니다. сказано, что по плодам их узнаете их. 주님 피로 의롭게 된 자만이 하나님 나라에 들어갑니다. И только тот, оправдался кровью Иисуса Христа, войдет в Царство Божие. 거듭난 그리스도인은 Если христианин, рожденный свыше христианин, 다른 거듭난 그리스도인들을 존중하고 사랑합니다. будет 존중하도록 돼 있어요. уважать, будет любить других рожденных братьев и сестер. 구원 깡패가 되면 안 돼요. Нельзя быть каким-то мафиозным или бандитом в плане спасения. 나는 구원 받았고 너는 Да, 구원 못 я 받았고 спасен, а ты не спасен. 나는 구원 받았고 너는 아직 Я 구원 덜 спасенный, 받았고 а ты еще что-то не то с твоим спасением. 나는 신령하고 너는 덜 Я духовный, 신령하고 ты менее духовный. 그런 구별하지 마세요. Не будем вот так 그게 различать. 신앙이 어리다는 Это 증거예요. говорит свидетельство о том, что вера младенческая у вас. 그리스도인은 기본적으로 서로를 존중하게 돼 Христиане, 있어요. как правило, должны любить, уважать друг друга. 온유하게 얘기하고 겸손하게 Кротости 얘기하고 говорить, смирении говорить. 웃는 얼굴로 얘기하고 Улыбкой 따뜻한 на 마음으로 лице, с 얘기하고 теплотой в душе. 그 사람 다시 만나고 싶지 않겠어요? И тогда тому человеку захочется ведь опять встретиться с вами. 그리고 Или мы хотим. 이 몸을 И плоть свою, тело, 주님의 용사로서 하나님께 드려야 되는 겁니다. как воины Христовы, да, мы должны предстать для Господа. 그래서 Представить. 그런 어떤 삶의 그런 싸움에 아주 익숙한 Мы должны 그리스도인이 될 필요가 находиться 있어요. в сражении каком-то, быть привычным, что у нас жизнь наша – это подвиг, это борьба, сражение. 우리가 책으로 배우지만 Мы учимся по книге, 신앙생활은 а 현실 духовно 생활이 же 현실 все, это 생활. уже практическая реальная 두 발을 жизнь. 우리는 이 땅에 딛고 사는 거지 Мы же ходим по этой земле двумя ногами. 어떤 이론이나 Да. 지식을 말하고 있는 게 전혀 Мы 아닙니다. абсолютно не говорим о какой-то теории, о каких-то знаниях. 그래서 고린도 교인들에게도 바울이 실질적인 То есть 경험을 얘기를 한 апостол Павел 거고 говорит о практическом опыте, обращаясь к верующим 우리 Коринфянам. 신앙생활도 실질적인 Поэтому наша 경험들이 풍성해야 될 겁니다. практическая жизнь должна быть полной, практическая жизнь должна быть духовной. 예, 여기까지 말씀드립니다. На этом все. 어찌됐든 중요한 내용들이니까 조금 한번 Ну, 큰 здесь 테마들은 마음속에 좀 Очень важно 새겨두셨으면 содержание, 좋겠습니다. поэтому основные темы держите в голове. 혹시 질문 있으신가요? Может быть, вопросы есть. 네, 없으면 기도하고 Давайте 드리겠습니다. помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 우리가 배운 말씀들 마음에 새기고 삶 속에서 실천하며 살아가도록
주장해 Дай нам, 주시옵소서. Господь, чтобы эти слова, которые мы научились, они отложились в наших сердцах и действительно притворялись на деле, на практике. 우리가 더욱더 서로 사랑하고 밖으로는 더 많은 사람들에게 복음 전할 수 있도록 일깨워 Дай нам еще 주시옵고 больше любить друг друга Пробуждающего внутри Иисуса. церкви, и да пробуждай нас, чтобы мы вне церкви еще многим людям смогли благовествовать. 주 예수 그리스도의 И во имя 이름으로 Иисуса Христа 기도드립니다. молимся. 고생들 하셨어요. Спасибо вам.